Kami juga akan menjawab pertanyaan Anda dalam siaran resmi YouTube. Jadi tolong menulis pertanyaan Anda di YouTube dan juga di Zoom juga. Tolong, semoga penerjemahnya bisa membantu menerjemahkan pertanyaannya. Semoga suara saya terdengar baik di Zoom maupun di YouTube. Jika ada yang salah, tolong menghubungi saya di PM. Karena memang siaran ini dibagi dua siaran ya, di YouTube dan di Zoom. Mungkin ya mari kita mulai. Nama saya Pavel Filipov. Ini adalah Sergei Semenov, CEO Solar Group. Sekarang kami akan membagikan permulaan tahun 2024. Berbagai fakta kita akan bahas. Ada juga Sergei Shevchenko, adalah tamu yang diundang, yang dipekerjakan sebagai kepala jaringan kemitraan, afiliasi, dan dia akan membagikan sedikit berita bagaimana negara berkembang, kemajuan proyek di berbagai negara. Mari kita mulai dengan statistik. Webinar ini akan dibagi dua bagian. Yang satu itu tanpa question, tanpa pertanyaan, dengan membagikan berita. Kami juga akan membagikan berita bagi orang yang secara aktif mengikuti kami, baik orang yang mungkin tidak begitu aktif, yang tahu mengenai, sudah mempelajari tentang proyek bahkan lebih daripada kami mengenai teknologinya. Tetapi kalau untuk statistik, untuk angka-angka, untuk keputusan yang penting akan kami bagikan sekarang. Hari ini kita akan meringkas hasil kuartal pertama tahun 2024 dari segi finansial, dari segi keuangan. Kami juga membagikan berita tentang tujuan. Sebenarnya tujuan ini sudah disetujui dengan Dmitry Alexander Vechudunov. Ini mengenai angka yang disetujui untuk membangun biro desain dan teknis dan agar gedungnya mulai beroperasi untuk menyelesaikan konstruksi. Jumlah ini adalah 600 juta. Ada dua tenggat waktu, apakah bisa sampai bulan Maret. Sebenarnya kita meningkatkan durasinya itu membuat 6 bulan ya, untuk menjadi tahap realistis. Jadi tanggal Januari 1 selama 6 bulan kami harusnya perlu menyediakan 600 juta dolar. Teman-teman, maaf, apakah suaranya perlu ditingkatkan? Ya, apakah suara saya kedengar? 600 juta rubel, kami perlu meningkatkan jumlah uang yang ditarik sebesar hampir 2 kali sekarang. Bulan keempat mau selesai berakhir. Sekarang sekitar 5,8 juta dolar ditarik. Dan 270 juta rubel ditarik. Ya, untuk selama 3 bulan ya, karena bulan ini masih belum selesai. Jika kita menganalisis kuartal pertama, kami meningkat 5,8, sekitar 605%. Jika kita bandingkan dengan kuartal pertama tahun 2024,
Jika kita membandingkan dengan hasil kuartal pertama tahun 2023, sekitar sudah tahap stage 19, sekarang sudah mau selesai. Timnya juga prestasi tim di seluruh negara itu, di semua negara bekerja dengan baik. Semua investor mempromosikan Sovelmash juga di lokasi konstruksi. Ini juga menimbulkan peningkatan ini. Ini adalah alasan nomor satu. Berita nomor satu, sebenarnya baru-baru ini kami diberitahu kami dapatkan berita nomor dua. Sebenarnya itu tidak secara aktif, tidak begitu dibahas secara aktif, tetapi itu memang penting. Tetapi kepala zona ekonomi khusus menyepakati bahwa Sovelmash perlu mulai memproduksi, merilis produksi, ya, hingga bulan Juni. Sebenarnya alasan kenapa semua investor yang masuk, semua pendukung yang masuk adalah menerima produksi dengan menggunakan teknologi. Ini adalah argumen yang sangat kuat, bukti yang sangat bagus bahwa proyek ini benar-benar beroperasi, benar-benar berfungsi karena kita mencapai tahap yang sangat penting dalam proyek kami, dan sebenarnya kami diminta untuk segera selesai karena sudah ada tenggat waktu. Dmitry Alexandrovich bilang produksi apa yang akan diproduksi, dan mungkin sekali lagi ya kita akan fokus pada produksi ini nanti secara lebih mendetail. Ini adalah seperti pendorong, Kak. Dan fakta bahwa kita mendekati stage ke-20, sekarang sisanya ya 19 dan 20, yaitu untuk pihak kami, saya akan meluncurkan permulaan. Kami akan mulai commissioning Sovelmash. Sekarang saham perusahaannya akan jadikan perusahaan saham gabungan, dan kami perlu menyiapkan formulir untuk menyiapkan pangkalan fungsi yang antarmuka untuk mengumpulkan informasi dari pemegang saham, dan sudah ada di akun pribadi, harusnya sudah ada bagi mereka yang belum lihat, tolong masuk ke akun pribadi di bagian kiri ada. Kenapa itu dilakukan? Karena 1,5 juta klien yang terdaftar, sekitar 60.000 orang adalah investor kami. Jadi orang yang akan melewati prosedur ini. Jadi kami akan membuka secara bertahap. Jadi jangan khawatir jika misalnya untuk sementara tidak berfungsi, karena ini memang membutuhkan jumlah data yang banyak. Sekarang fungsi ini akan secara bertahap untuk membuka untuk jumlah kategori pelanggan tertentu. Kami akan juga memberitahu berapa orang yang sudah membagikan data mereka. Kami juga akan membahas kesalahan yang dibuat saat mengirimkan informasi, membagikan informasi. Sekarang tujuannya adalah mengumpulkan 60.000 questionnaire ya. Mungkin ada orang yang mengganti paspor atau mengganti dokumen. Kami juga perlu memeriksa kembali semua dokumennya. Karena ini sudah mulai kan 7
tahun yang lalu. Jadi semuanya bisa Там, berubah соответственно, ya. будет рассказано, Mungkin вы dokumennya bisa говорите о своем berubah намерении, atau какое alamat tinggalnya количество bisa долей berubah. вы переведете. Sejak Значит, я itu, напомню, как selama будет происходить 7 процедура. tahunan ini, jadi С вас tolong собирается реестр акционеров. memperbarui data Плюс ini agar там вы jadikannya указываете, relevan. какое количество долей вы хотели бы оформить на себя. Berapa То есть вы jumlah? Ya, становитесь sebentar saya полноценными akan meningkatkan участниками. prosedur Вы получаете настоящие commissioning. акции Soulmash. Anda akan Это одна dimasukkan ke опция. daftar А есть вторая pemegang опция. saham. Вы Anda просто akan оставляете эти memasukkan акции за jumlah Solar Group, berapa но yang имеете их Anda ingin полное, ну, над ними полное untuk управление. Есть bagikan различные kepada плюсы и Anda минусы sendiri. Anda akan в той menjadi или иной, pemegang saham в той или Sovelmash. иной форме Ada juga владения. opsi Вы nomor можете сами 2, Anda для себя bisa взвесить. memberikan Если мы, опять же, будем на menyimpan тему ini di вебинара Solar проводить, то Group, постепенно tetapi мы сейчас тоже tetap объясняем. mengelolanya. Значит, что дает личное Setiap opsi владение ada kebaikan акциями dan Soulmash. kekurangannya Вы становитесь sendiri. Anda законными в dapat российской, ну и международном праве menimbang, владельцами именно mempertimbangkan акций semua pro dan зарегистрированных. У kontra. вас будет свой счет, где лежат Apa эти акции. И, соответственно, вы keuntungan можете jika с ними Anda делать memiliki любые ну, как манипуляции, pemegang торговать, saham дарить там Sovelmash, Anda его, akan menjadi передавать и так pemegang далее. saham Rusia yang resmi. Также Anda вы akan можете, memiliki но есть у этого способа rekening. минусы. Dengan Этим saham смогут ini Anda воспользоваться dapat melakukan некоторые наши зарубежные segala macam инвесторы. tindakan yang terkait dengan ini. Anda Опять же, это dapat физически можно, но это menjualnya, будет очень дорого. Там memberikannya. должны быть нотариальные копии, там есть Ada проблемы juga с kekurangan, дружественными странами. karena Плюс beberapa оформление orang акций, asing оно mungkin tidak akan хоть menggunakan небольших opsi денег ini, не стоит. Там memanfaatkan для opsi открытия ini, счета karena mungkin 150 рублей. ini Там дальше в bisa, зависимости tetapi от sangat количества susah акций ya dalam нужно будет praktek, karena оплачивать, butuh я ada даже не как назвать это, не налог, ну, в mungkin общем, какую-то akta плату за эти notaris оформления. gitu. Вот это вся Itu akan условия будут memakan подробно fee, расписаны. biaya. Второй вариант – это оставить ваши Mungkin акции за Solar Group. Anda Я juga akan напомню, что membayar при преобразовании первым semacam шагом, что будет pajak происходить, atau fee сначала акции всех наших untuk инвесторов itu, untuk получит tindakan ini. компания Solar Group. Opsi nomor Вот 2, это вот очень важный tetap момент. menyimpannya di Solar Group. Сначала ООО Soulmash преобразовывается в АО Soulmash, Langkah ой, в satu ФАО saat Soulmash, commissioning и, adalah соответственно, promo semua все акции получают текущие saham учредители компании. dari semua После saham этого semua investor akan, Solar Group переоформляет свои yaitu доли, которые Sovelmash оформлены на нем, на инвесторов. И akan вот даже memberi, если вы их не переоформите, ini если вы не akan переоформите memiliki себя, saham они, gabungan они считаются вашими. dan Потому что akan личное diterima кабинете они у вас semua предоплачены. pemegang Соответственно, какие saham. плюсы Setelah itu есть? Solar Ну, Group yang смотрите, memiliki это не saham так memberikan надежно, sahamnya как kepada оформление investor. акций конкретно на Bahkan себя. jika Но Anda это belum есть ряд плюсов, то что это вы memberikannya привычно сможете kepada kami, управлять своими tetap itu akan акциями, ну, это будут dipertimbangkan называться sebagai акции, milik будут Anda. их, я не знаю, как типа доли, которые соответствуют этим акциям. Mungkin itu Вы tidak можете begitu andal эти seperti акции, ну, то есть за них не memiliki нужно будет платить дополнительно, чтобы saham оформить, да, то есть sendiri, не нужно tetapi Anda будет tetap bisa вот mengelola. эти Itu bukan юридические saham, tetapi истории. Это подходит для sebagai мелких share ya. инвесторов в первую очередь, для иностранных инвесторов Anda bisa, и для тех, кто Anda хочет tidak perlu участвовать в membayar крупных биржах. fee, Потому что Anda tidak только perlu акции, которые остались у Solar mengatasi Group, masalah внутри могут hukum. Ya mungkin untuk быть поменены investor на yang внутренней memiliki бирже. paket Вот это важно kecil, понимать, atau что mungkin люди, untuk которые investor asing, свои акции bagi получат лично orang у yang себя, ingin этих акций просто они не будут ikut отображаться serta в вашем dalam кабинете, internal мы не exchange. сможем с ними сделать, соответственно, операции Karena itu по juga передаче dapat ditukarkan di internal скажем, exchange. смена юрисдикции. Да, коллеги, Jadi еще одна новость, я orang просто забыл, yang на akan каких вебинарах menerima это говорил, на каких не говорил. Наверное, Solar на Group общем я больше не akan говорил. menerima Просто некоторые sahamnya, партнеры у меня об этом mereka спрашивали. tidak akan Мы diperlihatkan сменили di akun юрисдикцию pribadi. компании Solar Group. Ya, Для maaf чего это teman-teman, было ada juga сделано? satu berita В той lagi. стране, в которой мы 7 лет назад регистрировали, Mungkin belum saya соответственно, umumkan. нашу компанию, мы получали на нее соответствующую финансовую лицензию, которую мы все эти Kami mengubah года поддерживали, yurisdiksi оплачивали и, perusahaan соответственно, Solar Group выполняли требования. di negara Соответственно, tempat kami больше в этой mendaftarkan itu стране эту 7 финансовую tahun yang лицензию lalu. государство не продлевает. То есть Kami правительство menerima отменило эту lisensi государственную финансовую лицензию, keuangan и, yang kami соответственно, нам bayar. пришлось Lisensi ini сменить юрисдикцию в другую страну. mendukungnya, ada Это maintenance, первая причина. memeliharanya. А вторая, то, что мы выбрали другую Sekarang страну с другой лицензией, где pemerintah у sudah нас есть membatalkan возможность lisensi ini, управлять jadi tidak другими mau акциями. Соответственно, мы как бы двух зайцев сразу убили. tidak mau Эту лицензию memperpanjang. смогли, Jadi ну, kami ее mengubah получить. lisensi Для инвесторов di negara это lain. пока Kami не juga наш membeli привилегий. negara lain Единственное, dengan возможно, нужно lisensi будет lain, переподписать di mana договора, надо kami пообщаться с memiliki юристами
opsi это untuk mengelola ситуацию saham до juga. конца Jadi ini выяснить. adalah Отсюда win-win нюансы. ya. Отсюда просто знайте, Kami что memperpanjang компания сменила lisensi юрисдикцию. dan То есть eh, ничего и стало только itu лучше, juga никто это не повлиял. meningkatkan Soответственно, itu menjadi lebih mudah untuk архитектура mengelolanya. появления Mungkin kami perlu активного раздела menandatangani центрирования себя perjanjiannya да, bersama dengan есть, я investor. имею в виду, Jadi чтобы возможность tolong saya ingin menyampaikan sekali пользоваться lagi menggarisbawahi bahwa внутри. perusahaan Вот, mengubah заполняйте обязательно те, у lisensi. кого Jadi появился, у tolong кого не nunggu появились, ждем. Принимайте bagian решения, commissionnya, задавайте вопросы по поводу, соответственно, куда вам перейти, то есть какие плюсы, tolong минусы. Почитайте все. gunakannya, Вот, ну и мы, tolong соответственно, mengisi, движемся дальше. Наш план пока никуда не делся. ambil Скоро мы его обновим с keputusan точки зрения, что pro произойдет dan после того, как kontra, будет maunya нарушен СОС, bagaimana, то есть завершение строительства. dan После этого kita у нас menuju ke depan. будет следующая цель, наверное, Target kami akan у нас segera есть вопрос, когда мы будем менять этап. diperbarui. Я Apa думаю, что yang мы перейдем на akan 20-й этап, когда мы dilakukan получим setelah заключение menerima dokumen разрешение на tentang ввод в эксплуатацию. penyelesaian konstruksi. Setelah itu, kemungkinan Когда besar мы kami akan получим memiliki возможность, когда государственная комиссия сначала скажет, что все достроено, kami все akan как mengubah по проекту, все как stage. должно быть, а потом, Ya, когда saya pikir скажут, kami все, akan мы pindah думаем, ke что stage нужно, ke-20 все стоит setelah kami menerima по-правильному, и dokumen соответственно, izin можно untuk начинать beroperasi. работать. То есть Setelah вот тогда, я думаю, Komisi мы перейдем на Negara следующий akan этап. memeriksa kami Новые цифры dan будут даны позже, а пока мы menyetujui bahwa движемся в рамках, semuanya jalan tepat соответственно, waktu, текущей задачи. Одно из, semuanya опять же, bagus, больших у нас dan Anda mau bisa mulai перестановок кадровых, да, то, beroperasi. что вот сейчас Mungkin kita наш akan гость pindah ke Сергей Шевченко, которого, tahap я yang думаю, baru setelah мы itu. все и так уже знали по Dan чатам. sekarang Значит, kita сейчас menyelesaikan теперь он возглавляет у tujuan нас yang saat ini, работу yang с ditetapkan партнерами. saat Мы ini. сегодня его пригласили, чтобы вы с ним Sekarang, еще больше лично, да, познакомились. Сергей, да, если ты на связи, если все окей, sekarang Sergei Shevchenko, можешь выйти на связь и dia сказать, bekerja как ты dengan видишь mitra. дальнейшую работу, как ты видишь Kami meminta достижение agar цели Sergei нашего segera всего. memperkenalkan diri. Какое-то мнение о происходящем можешь рассказать? Mungkin Sergei Да, bisa и потом мы перейдем к membagikan вопросу. Если у Сергея есть идеи. visinya ke depan serta hasil prestasi, dan seperti bagi kesan Сергей, подними руку, mengenai чтобы я тебя увидел. situasi yang terjadi. Dan setelah itu, jika Sergei sekarang hadir, mungkin setelah itu, setelah pidato Pak Sergei, я имею в виду kami akan в самом beralih зуме, чтобы я ke тебя увидел, чтобы я мог тебя seksi закрепить здесь, pertanyaan. рядышком В с чате, нами. чтобы ты всплыл, да. Понял, да? Там внизу есть кнопочка реакции. и Oh, там есть Sergei поднять ini руку. di mana? Да, поднимал несколько раз. Ну, сейчас Ваня увидит. Не, мы тоже увидели, в том-то и дело. Sergei, tolong angkat Серёж, да, tangan. Еще раз поднял. Вот, Ага, вот. все. Так, теперь, сейчас, подожди чуть-чуть. Tolong angkat tangan. Вижу не Di, всех. di, Так. ya, sebentar. Мгм. Так, только не видно тебя. Включи камеру, пожалуйста. Камеры не видно. Да. Silakan Сейчас tunggu. выключу, давай, включу заодно. Я не знаю, коллеги, напишите. Maaf, в Zoom Sergei сейчас tidak находится. kelihatan. Да, видно я вас. Видно ли Сергей, потому что у меня вместо Сергея черное пятно. Серый. Серое пятно. Так, я сейчас быстро тогда зум перезапущу. Давай, да, мы пока, может, давай пока Bagi что mereka yang di Zoom, в чате, которые там. Ну, apakah давай, Sergei может, kelihatan еще sekarang? Сергей Karena нас sekarang поднимет, а hanya после latar того, belakang что saya lihat hanya прокомментируешь по поводу акционирования. latar belakang Коллеги, saja. обратите Oh, mungkin внимание, saya да, akan раздел meluncurkan ya акционирования у нас запущен, restart Zoom настройка saya biar работы, kelihatan. Сергей сказал, она запускается. Много вопросов очень, да, появляется. Я уже вижу, вы их пишете, мы сейчас к ним Iya, перейдем. mungkin beberapa Поотвечаем на эти pertanyaan вопросы, lagi и вам untuk станет понятнее. Плюс bagian к commissioning. этому Sebenarnya сразу bagian добавлю, что у нас commissioning будет обновляться sudah наша информационная страница. sudah Там на diluncurkan основании dan ваших sedang ada вопросов juga будет появляться bagian дополнительная yang информация. diluncurkan. Ada Поэтому будет sejumlah все besar pertanyaan. понятнее. Mungkin И saya akan что menjawab важно, pertanyaan ini segera dan действительно saya сейчас ingin не все menambahkan могут bahwa начать kami akan процедуру memperbarui загрузки дополнительных halaman документов, чтобы kami. сформировать вот ту самую заявку, да, но каждый из вас может пройти Jadi подготовительные halaman этапы. Это pribadi в juga том akan числе, о чем Сергей diperbarui dan говорил. Вы informasinya можете проверить свои akan паспортные menjadi данные, lebih которые вы ramah указывали при pengguna. верификации.
Вы можете подтвердить имейл, Ya, вот вы tidak себе semua orang подписать bisa все договора. sekarang Там прям есть um, соответствующие пункты. mulai mengisi formulir И saat обратите ini внимание, karena что akan все dilakukan из secara этого, berkala, в tetapi том Anda числе имейл, bisa сотовый melakukan телефон, будут hal berikut. использоваться Anda для bisa составления memeriksa договора с вами dokumen при Anda, передаче Anda dapat акций, или же при Anda заключении dapat договора с menandatangani управляющей компанией с вами, perjanjian, если вы memeriksa захотите оставить свою долю у dokumen фонда. alamat, Поэтому это все очень termasuk важно, nomor проверьте HP, ini несколько раз. akan И ждите, когда для вас эта digunakan возможность untuk будет открыта. memberikan saham Сейчас она kepada открыта Anda. для клуба 100. Jika Если Anda еще не ingin открыта, то буквально вот сегодня-завтра это mungkin произойдет. menyimpan tetap Затем agar она будет dikelola oleh открыта seluruh для ini juga остальных клубников, клуба penting. 1000. Jadi tolong Затем она будет tolong открыта для diperiksa. всех русскоязычных пользователей, ну, точнее для граждан Sekarang ini Российской Федерации, dibuka как untuk правильно klub сказать. 100, И затем для остальных 100 стран. orang. Все Kemudian это akan произойдет в течение 1-2 месяцев. То есть mulai где-то в untuk июне, peserta я думаю, если все klub пойдет по плану, где-то в начале 1000, июня, эта kemudian процедура уже будет открыта bagi для warga всех стран без negara исключения. Rusia dan kemudian bagi orang Так, asing. давай, Сергей, Ini еще раз mungkin dalam попробуем. Значит, waktu нажимаю 1-2 bulan отслеживание. ke depannya, saya pikir di Так, awal bulan Juni добавить ini akan для dibuka untuk отслеживания. semua Сейчас peserta, это untuk еще не semua все. Я тебя negara. включил Sergei, в Zoom, а теперь нужно попробовать включить тебя. saya kirim О, все вроде получилось. ya Включить тебя, чтобы на siaran YouTube тоже наши зрители bentar. видели. Так, ну что, Сергей, как Сергей Семенов сказал, да, ты у нас Di Zoom сейчас sudah находишься на новой kelihatan. позиции, да, работаешь с партнерами. И на самом Harusnya di деле YouTube juga это очень важное kelihatan. направление. Jadi Оно, Sergei, наверное, может быть даже самое важное в компании, да, если sama мы seperti yang говорим sudah про, dibilang Sergei Simonov, про привлечение инвестиций. И хотелось Anda бы sekarang menempati пообщаться с тобой jabatan на yang эту tему. baru, Anda Скажи, bekerja как dengan ты себя mitra, чувствуешь в dan этой ini роли? adalah Как чувствуют себя партнеры в иностранных hal yang sangat государствах, в этих penting, наших партнерских странах? bagian Как yang вот sangat видишь penting, это mungkin будущее salah satu строение, какие tugas yang paling тенденции? penting di Да. perusahaan dalam hal menarik Ну, investasi. тут Jadi bagaimana, относительно tolong будущего bagikan я kesan уточню Anda, только bagaimana так, Anda попробовать merasa, немножко Розетта bagaimana начать с того, visi чтобы Anda ke смягчить эту sama ситуацию чуть-чуть, tren чтобы ke все depannya вы sama suasana. официально все представили, меняется все. И в Saya один момент, когда ты говорил, что ingin это делается mulai, для внесения в рамки, у меня с языка сорвалось, все, что вы скажете, будет использовано против ya вас. sebenarnya Anda Я Anda видел много membagikan вопросов в чате, что pidato люди говорят, secara ну, resmi ya. нафига нам, да, повторно все это мототень. Мгм. И хотелось бы вот здесь немножко, да, тоже 5 копеек ставить, чтобы как раз огромную Jadi работу провели, вот, в том Sem- числе ya, и saya melihat с banyak Павлом, и pertanyaan юристы вместе с bahwa IT, kami sudah например, melewati чтобы verifikasi сделать так, чтобы люди как раз не berulang, проходили верификацию повторно. Да, вы сейчас, те, pekerjaan, кто прошли верификацию, увидите у banyak себя там, pekerjaan вы yang можете просто dilakukan dengan посмотреть Pavel, данные свои, и dengan если там все в порядке, сказать, да, они актуальны. penggawam, И это делается agar именно для того, что, orang-orang как tidak Сергей melewati объяснял, что исходя из verifikasi этих untuk данных будет kedua сформирован kalinya. договор на передачу акций. То есть это серьезный документ, который Tolong потом править уже как бы, ну, mempelajari проблематично. data Поэтому Anda, если dan данные jika посмотрите, relevan, jika вставите, datanya что неправильно, ini поставите mungkin tidak флажку, usah да, lagi, понимаю karena это, подтверждаю мои berdasarkan данные и добавить туда просто налоговые data данные. ini kami То есть akan реально для россиян это снизит и все. membangun То есть это perjanjian. Jadi огромная tolong задача, mempelajari и Соларву здесь огромное data вообще Anda, спасибо за Anda то, что juga реализовали bisa это именно так. В связи с этим mencentang позитивилась немножко задача, что сделали, постарались во всяком kok случае сделать dalam kontaknya. максимально удобно для Ini людей, sebenarnya чтобы tugas yang процесс шел sangat гладко, нормально besar. и так далее. Terima И kasih видел я sudah еще вопросы, melaksanakan, причем sudah конференции melakukan приходилось hal целым ini сотникам adalah ставить, 7 тысячникам. tugas Тут yang тоже sangat все легко объяснить, на самом besar деле. Кто-то agar инвесторы, люди dilakukannya серьезные, semaksimal взрослые, они mungkin видят agar сразу prosesnya цвет, semakin шрифт, lancar. цвет, как мы это написали, сразу расскажут реальные проблемы, Ya, да, с ada которыми juga могут untuk столкнуться, beberapa для того, kategori, чтобы untuk максимально kategori быстро klub 100, их kemudian klub пофиксить. 1000, И всем остальным уже karena mereka memang функционал вышел доработанный. orang yang То есть, serius по dan сути, на самом mereka деле, akan наши memberikan крупные инвесторы, они сейчас выступают pendapat первопроходцами, mengenai которые mengenai должны masalah баги, agar которые, может быть, masalahnya вдруг есть, diatasi да, или какие-то неудобности, secepat предложить что-то, waktu. Jika ada вслед за ними там тысячниками, потом tidak вся русская akuratan аудитория. Здесь investor тоже yang besar, иностранцы sebenarnya должны mereka akan ввязаться. menguji. Здесь нет какого-то Mungkin ada принципиально terdapat русский, semacam bug русский, просто от atau русскоязычного mungkin населения с точки ketidakakuratan. зрения компании получить Kemudian обратную nanti связь, что dapat исправить, потому что setelah программисты klub в основном 100, русскоязычных kemudian работают в 1000, компании. Вот klub и все. 1000, Я kemudian надеюсь,
orang Rusia Хотя sebenarnya информация kok tidak исчерпывающая. perlu Вот. meninggun И ya. Karena orang я Rusia благодарен, duluan конечно, sebenarnya за tidak это ada masalah di погружение. sini karena kami ingin menerima Занимаясь respons secepat партнерами, mungkin там dan действительно ini есть dapat такая dilakukan задача. dari orang Rusia sebenarnya. Для себя это воспринял в этом году как, Saya berterima kasih скажем так, школу bahwa Solar.ru. saya sangat senang По какой-то bekerja причине sama не только dengan в России mitra. партнеры, не все партнеры хорошо знают проект, но это как такая вот болячка, которая распространяется и за границей. Вот. И там еще Ini сложнее с adalah этим, seperti потому что ujian другой Solar язык, Group ya, есть другой sekolah Solar менталитет, Group. бывает некачественный Tidak перевод. semua orang И вы знаете tahu прекрасно, что у нас proyek dengan и baik, в bahkan России baik di люди Rusia могут maupun di собирать деньги luar. на строительство Dan itu завода, bahkan который lebih производит penting велосипеды. di luar karena Вот. А уже за mentalitasnya границей lain, информация bahasa yang может lain, меняться вообще kadang-kadang ada до masalah неузнаваемости, чем мы translation. занимаемся. И это вот Bahkan первое, на что я di обратил Rusia, внимание, да, на то, что kadang-kadang все-таки нам нужно orang-orang привести в bisa порядок абсолютно mengumpulkan со всеми dananya отличными misalnya untuk партнерами, memproduksi инвесторами и так sepeda далее, ya. всю Bagi информацию, orang asing чем itu мы sangat занимаемся, penting где untuk мы сейчас находимся, куда menyampaikan мы идем, какие у нас menyampaikan планы, informasi стратегии и так далее. dengan benar. То Jadi есть, и tujuan как мне saya кажется, это adalah приносит результаты untuk определенные, menyusun когда semua, люди merapikan, понимают, bisa что dibilang merapikan мы semuanya, серьезно нацелены на то, чтобы memperbaiki свои untuk обещания membagikan выполнить, visi, и strategi, инвесторы остались tujuan kita ke довольны. depannya. И Dan люди, то, yang что saya ввязались lihat вообще в эту затею. ini Ну, membuah это, наверное, основное, hasil, memberikan хотя hasil задач там много, да, tertentu. Паш, сегодня мы с тобой встречались, Kami проходили, там bertujuan целый список, untuk который приходится читать agar быстро, потому что investor если там gembira, чуть подробнее читать, наверное, agar нужно несколько дней. investornya puas, Вот. gembira. Ну, Sebenarnya особо ini adalah сказать mungkin нечего. tujuan utama, В tapi основном sebenarnya это, ada в banyak основном это вот tujuan dan привести в tugas порядок lain. и убедиться, что информация до всех Iya, инвесторов mungkin untuk доходит именно membacanya так, какая есть. itu Потому что, membutuhkan это waktu самое beberapa главное. hari. Проект сам себя продвигает, сам себя продает. Ya, itu Если saja человек mungkin. понимает, чем мы Yang занимаемся, penting и до sekarang него untuk доходит merapikan, информация menyusun неискаженная, а semua как я уже сказал, informasi что agar в России такое informasi часто бывает, партнеры disampaikan там не со зла, kepada oleh а kami вот kepada просто investor из dengan своевременной baik karena информации proyek бывает itu bisa извращение bilang до menjual неузнаваемости. И бывает, diri, ya конечно, действительно mempromosikan записывать. Серега, diri расскажи про свою sendiri. стратегию по поводу отмены Banyak sekali ada российских distorsi спонсоров, informasi. промо-акций и так далее. Bahkan di Rusia ya, kadang-kadang mitra Ну, на salah самом деле, это не моя стратегия, да, это menggunakan. просьба крупных инвесторов и старых инвесторов многих, которым компания, Tolong ну, проект вообще обещал в свое memberikan время, что strategi скидки mengenai bonus. определенные за Sebenarnya itu участие в diminta проекте на untuk ранних oleh этапах. И investor рассказывалось о том, что tua, investor планомерно lama, скидки будут снижаться. bahwa Соответственно, чем ближе мы с вами подходим к akan концу, тем diberikan чаще и чаще вот от старичков, diskon особенно jika таких berpartisipasi pada беглых, stage которые awal. прям вот любят буковку в буковке, поступали вот такие запросы, и Dan действительно обратили cara мое perlahan внимание на то, ini что akan hangus эти люди semakin готовы cepat поддерживать проект, и вокруг них много людей, которые наблюдают за проектом, jika и ada готовы в проект orang заходить даже и на 20-м этапе, и на внутренней бирже. Но им хотелось yang бы видеть, что mereka проект benar-benar выполняет свои обещания. mereka И до многих benar-benar не очень siap untuk доходила вот эта mendukung. вот Mereka siap ситуация, untuk да, почему masuk ke вот proyek pada stage ke-20, проект bahkan построить ke такое internal здание exchange, гигантское, да, tetapi пройдет mereka такой ingin путь melihat классный. bahwa proyeknya Стройка не memenuhi забылась даже в пандемию, когда там 70% московских строек в Московской области позакрывались, kewajibannya. потому что там логистика выросла Kenapa бешено и proyek так далее. Здесь проект не membuat выдержал, а вы все равно продолжаете, да, ну, там, какой-то membangun маркетинг бешеный pabrik давать. Ну, вот есть такое yang begitu ошибка, besar, bahkan 70 понимание у lokasi людей, и pabrik многие негативно это воспринимают. ditutup Общались selama с маркетологами pandemi, разными, думали, tapi kami и tetap пришли к выводу, survive, что ya, действительно, kami tetap вот я сейчас bisa, приведу пример. tetap bisa В общем чате один из инвесторов написал такую штуку tetap интересную. stay Он ya. говорит, ребят, Dan обратите ada сейчас вот внимание на то, kami что я juga пришло. berbicara Если вы dengan сейчас pemasar, никого не ahli предупреждая, закроете marketing, финансирование проектов, вообще saya просто akan перейдете только на сбор memberikan рассрочек, contoh salah satu то вам investor di рассрочки chat все, ну там 80% рассрочек закроют там, ну, за следующие полгода. Причем jika в Anda основной массе там akan за первые 3 menutupi месяца денег pendanaan будет proyek больше, чем вам sekarang надо. hanya akan И со mengumpulkan многими людьми cicilan. советовались, 8, те, кто финансами занимается. jadi тоже. 80% Очень dari похоже на cicilan правду. yang То ada есть akan психология для людей, которые, когда видят, что dilunasi проект действительно selama по логическому 6 пути идет, а мы bulan atau видим, что bahkan selama врата его 3 стали, bulan ya. затянулось, да, все это дело. Saya Устали, bekerja мы sama поняли, dengan что действительно надо попробовать сократить. orang
yang пробовать и ahli увидели, что dalam отзыв bidang действительно есть. marketing, orang yang Люди, melihat ну, bahwa которые memang давно в проекте psikologinya стали ya, приводить новых ya инвесторов. sebenarnya ada orang yang Люди заходят на capek, 19-м этапе по тем скидкам, которые есть на ada orang 19-м yang этапе, без capek, всяких dan бонусов. oleh karena itu kami Это ingin благотворительно очень благоприятно влияет на membuatnya весь lebih наш singkat. финансовый, Orang yang sudah на всю lama нашу финансовую berpartisipasi экосистему, dalam так сказать, proyek да, tetap потому что menarik некоторые investor инвесторы yang первого этапа baru. выгодно, Ada чтобы orang yang инвесторы baru yang участвовали masuk 20 pada раз, stage чтобы ke-19. они покупали Ini инвестиционные mempengaruhi доли kami сейчас dengan мало за baik, много денег. То, чтобы Дмитрий Александрович mempengaruhi заплатил sistem денег достроить keuangan все это, kami то есть dengan мы baik, отдали уже немножко. И agar общую прибыль делили orang-orang, уже на всех. Вот, tapi ну, ini примерно pasti так сейчас есть. menguntungkan bagi А kami еще agar там сколько-то orang-orang можно masuk инвесторов запустить. dengan Все это видят, syarat просто stage например, ke-19 atau люди видят, что Solar Group выполняет свои ke-20. обещания, что проект идет к логическому завершению. И у нас растет активность. И если мы там, ну, Ya, грубо semua говоря, orang год назад, melihatnya, полтора, стремились к тому, orang чтобы собирать melihat там миллион, bahwa да, в месяц, полтора, то сейчас у нас kami эти sudah mau цифры mendekati подросли сильно. Опять-таки, исходя из того, final что ya. Дмитрий Александрович конкретные задачи ставит. Ну, как мне кажется, справляемся. В любом случае, я здесь Ya, отталкиваюсь от хотелок инвестора обычного, я сам инвестор sedangkan проекта, как и вы, как и setahun yang Сергей. lalu kami Поэтому berusaha мы untuk исходим из интересов mengumpulkan инвестора, я надеюсь, инвесторы будут 1 juta, довольны. Окей, ну что, перейдем sekarang к вопросам, да, потому что sudah все равно это становится $1 очень сложно. sekarang sudah lebih. Ну, Хорошо. с учетом того, что мы начали еще позже. Да. Да. Seperti Здесь, kamu чтобы до конца ответить на investor, твой ini вопрос, sangat можно, penting да, untuk тогда kita сказать semua, untuk investor о proyek. неком решении, которое вот недавно принималось, Mungkin что есть понимание, mari что kita с pindah переходом ke на 20-й этап, а он, скорее всего, случится, когда pertanyaan. будет введено Sebenarnya, ПКТБ Соломаш в эксплуатацию, да, возможно, отменятся все mungkin saya ingin пробы. membagikan И если ты дашь visi еще ya. пару минут, Jika то pindah я ke хотел бы stage поделиться с тобой почему, ke-20, да, то есть донести информацию, в чем здесь логика вся и так далее. То есть если itu получится у нас saat ПКТБ mungkin itu kemungkinan запустить, besar saat ввести в gedungnya mulai эксплуатацию, то у нас beroperasi. Jadi получится, kemungkinan что besar план juga выполнен. promo semua akan План выполнен, hangus, сделали, и, по сути, dibatalkan. вроде бы как Kenapa? не за что Apa давать скидку logikanya? больше вообще. Jika kita И bisa при этом у нас в рассрочках, как вы знаете, да, там есть mengoperasikan порядка 19 gedungnya миллионов pada долларов. bulan Но мы Juli, с вами не знаем, berarti сколько они будут targetnya выплачиваться. sudah Мы не знаем tercapai. ежемесячной динамики погашения этих просрочек. Dan Бывает, untuk Дмитрий apa Александрович, memberikan чтобы diskonnya? докупить Kan оборудование, dalam нарастить cicilannya мощности, itu там, взять masih заказы, tersimpan короче, не sekitar пригибается под заказчика. Это 19 нам juta инвесторам dan kami tidak выгодно. tahu berapa banyak Поэтому возможно, waktu yang что akan Solar Group digunakan будет продолжать финансировать проект, чтобы untuk еще продавались доли по 25 этапу. ya Снижались misalnya untuk просрочки, membeli и динамически peralatan осталось. То есть atau какое-то время это meningkatkan может происходить. kapasitas. Может быть, сразу закроется при вводе в эксплуатацию Jadi финансирования, может быть, kemungkinan продлится. Мы besar об этом узнаем позже. kami Но tetap тем не akan менее, оно может membiayai продлиться. proyek И команда untuk сообщает, agar что digabungkan что dengan действительно, cicilan, даже если финансирование будет mungkin supaya продолжаться, dananya то masih ada. какие-то Mungkin nanti скидки akan делать, когда ditutup ПКТБ langsung заработает и atau будут mungkin уже поступать akan первые коммерческие заказы реальные, да, и ПКТБ начнет над ними memakan работать, waktu скорее всего. lebih Поэтому lama. вот для Bahkan нас очень jika хороший момент, pendanaannya чтобы сейчас об этом сказать всем. masih ada Вот. И хотите воспринимать это set- как маркетинг, setelah хотите как реальное предупреждение, мы все к этому идем. jika Проект ya не резиновый, jika biro поэтому desain самое dan teknis время mulai посчитать, beroperasi ya, взять калькулятор, посчитать, dan сколько ini сейчас adalah Soulmash и sebenarnya сколько ты хочешь. opsi yang sangat Сейчас самое bagus. время. Mungkin Anda dapat Спасибо. menanggapnya seperti marketing, Ну, да, вот ты karena сказала о том, proyek kami itu что bukan proyek karet. все акции там будут отменяться. В любом случае это так. Вот этот тренд, Kita который perlu сейчас все menghitung видят, ya что berapa акций uang становится меньше, плюс нет такого большого количества в целом, да, различных предложений semua акционных, как в прошлом году. semua promo И люди akan сейчас даже в чатах смотрю, они видят по dibatalkan. старой памяти, да, вот как раньше тогда были Ya, разговоры, semua что orang кто-то melihat tren ждет, ya сейчас bahwa инвестирует, jumlah что promo какая-то berkurang акция будет, dan да. tidak ada И сейчас уже promo, можно говорить о jumlah том, что, promo скорее всего, это yang не так. Вот. sebesar Почему? Потому dibandingkan что dengan сейчас tahun мы yang так lalu не ya. делаем, и мы видим, что результаты не то, Dan что хуже orang-orang становятся, они menunggu становятся sekarang, лучше. bahkan di chat mereka Вот если menulis брать, bahwa например, Мак, menunggu sampai ada который у promonya нас ya. завершился, Tapi kemungkinan он besar по tidak финансовому ada результату ya, был tidak akan ada karena почти самый лучший месяц kami за всю melihat время bahwa существования hasilnya проекта. Лучше даже был menjadi только декабрь bahkan 2023 lebih baik года. jika Да, dibandingkan dengan bulan да. Но Maret. да, декабрь у нас был и конец 18 этапа.
И bulan Maret значит, лотерея, где hampir автомат menjadi высветился, и еще ряд различных промо. Плюс как бы tahun новости, все yang это очень salah satu хорошо tahun yang работает. terbaik, ya. И все это вкупе вот дало там, Yang paling по-моему, 3 bagus adalah миллиона 700 тысяч долларов, да, bulan получается Desember в tahun марте. А в 2023 марте dan у нас akhir было stage 3 миллиона ke-20, 250 тысяч долларов платежа, ke а в марте не было akhir stage yang ничего sebelumnya полотенца, maksudnya ya, да. dan Кроме, скажем так, хороших hampir новостей. Да, они действительно были. 3 Если не ошибаюсь, в lebih марте, dari по-моему, было 3 объявлено juta там сроки, dolar. ну, говорилось Dan di bulan довольно-таки Maret активно, что 3.200.000 там и комиссия должна sekian, предварительно, да, прийти, и 3 какие-то сроки juta ya, назывались по поводу 200 эксплуатации, ribu и sekian ya, сейчас dan при поводу di эксплуатации, bulan да, вот этот фон нарастал положительный. Вот, но акций никаких Maret не было. ya Поэтому diumumkan однозначно можно bahwa сказать, что harusnya ada люди komisi, сами harus могут ada принимать, что pemeriksaan проект komisi, запускается, во-первых, да, работает ada первый juga ажиотаж. kami Ну и mengumumkan те, кто tanggal верил, те, кто с большими деньгами gedungnya mulai покупал, beroperasi, тем tetapi более belum ada и был не готов ими рисковать, promo ya, они сейчас belum это ada. делают. Dan И orang-orang проект заходит. То есть sudah memahami bahwa proyeknya sudah далее, mau не помню, на selesai. вебинаре это было или на командной встрече с сотрудниками, мы говорили, что Orang-orang yang больше стало крупных percaya, инвесторов, да? Вот Сергей, yang расскажи чуть-чуть, tidak ingin что mengambil ощущаешь, что они resiko. вообще говорят, почему вот сейчас их стало заметно больше? Потому что они стали видеть, что Solar Group Kami membahas itu видит di свет webinar, в конце туннеля, понимает его, ощущает. dan То есть они увидели, sebenarnya что jumlah investor yang besar Solar Group meningkat. готовится к завершению проекта. То есть для них это был триггер. Kenapa Самое jumlahnya важное, meningkat? потому что, ну, всем Karena mereka нравятся melihat дисконты, бонусы, это классно, но на самом деле bahwa kita sudah mau инвестор, он mendekati понимает, garis что finish ya. цена первого этапа и Solar Group результат benar-benar не сильно mau отличаются. mendekati Какие-то иксы, но они не глобальные. akhir Ты знаешь, proyek ya. например, купил ли бы ты сейчас новую модель Semua orang iPhone, pasti и suka тебе diskon, сказали, там, возьми ее за 5000 tetapi рублей. Ты понимаешь, что он будет стоить больше сотки, конечно, sebenarnya возьмешь. stage Пройдет месяц, stage опыт pertama тестов nomor твои появятся, 1 тебе dan скажут, Паш, stage это нельзя, ke-20 sebenarnya в itu прошлом месяце. Сейчас tidak ты можешь begitu за banyak 10, bedanya ya. но за 15 или за 20. Ты все равно возьмешь. Конечно, Iya, случае tetapi за 5, jika но это выше стоит dibandingkan, за 150. Ты, конечно, обязательно воспользуешься этой возможностью. Тем более, если ты узнал уже jika о тех dibandingkan европейцах, ya, которые jika взяли melihat к нему tendensi там bahwa много смыслов, tahun все работает, все с ним misalnya в bulan порядке. depan akan menjadi Возможно, что для lebih тебя даже mahal комфортнее будет взять lagi, его itu за 20, tidak чем за 5. kritis, tetapi Но tetap уже через 1,5 psikologinya месяца ты ingin поймешь, что да, это рабочая первая партия, и все будет ingin хорошо. И сейчас membeli ya, для karena этих jika инвесторов, которые dilihat dari переживали, что они не investor получится, awal что-то не ya bisa получится, melihat bahwa что, не знаю, там деньги за границей ya отсутствуют, да, и ни в Россию не зайдут. mereka Там bisa много melihat всяких bahwa моделей, semuanya понятных bagus. рисков. И не все действительно готовы рисковать. Это Bagi нормально. orang Люди investor yang рискуют, для них khawatir bahwa сейчас kami tidak намного bisa лучше и эффективнее вложить деньги в том s- году, когда menyelesaikan запустится prosedur предприятие. Это очень круто. Для многих это, pembangunan, ну, несколько раз дороже, что ada risiko kan люди waktu пришли itu не до orangnya конца takut, сделать tetapi бизнес. sekarang orang-orang Люди сюда paham bahwa приходят надолго, чтобы постоянно mereka зарабатывать, да, pasti будучи совладельцем очень tunggu крупного инженерного sampai предприятия. tahunnya, sampai gedungnya mulai beroperasi. Инвесторы вот крупные, которые видят, что Solar Group Orang-orang выполняет обещание свое и само видят, что проект memang завершается, их datang ke это прям sini бодрит, em, скажем так, и secara они серьезно konsisten настраиваются untuk успеть сейчас все заскочить. mendapatkan Считают penghasilan. деньги, Jadi считают деньги, думают investor недавно. yang Вот спасибо investor yang тебе. besar yang melihat bahwa Solar Group itu memenuhi perjanjian itu benar-benar Да, ну давай menyemangati перейдем к mereka ya. вопросам. Сергей, большое тебе спасибо. Dan Очень itu интересная itu беседа. menjadi contoh bagi Я... orang yang У нас, кстати, сегодня вот еще ingin раз masuk очень sekarang pada большой эфир, stage очень saat много ini, зрителей. Честно сказать, даже bahwa не ожидал. ini У нас memang почти 1200 человек, если смотреть на pengalaman YouTube и yang в Zoom. menarik, Поэтому, коллеги, если вам positif. Terima понравилось kasih общение с Sergei, Сергеем terima Пещерко, если вы kasih не знаете его, telah bergabung обязательно hari ini. Поставьте лайк Kami и да, memiliki поставьте banyak лайк, sekali, и тогда, может быть, Сергей banyak разблокирует вас sekali в одном из чатов. Да, а uh, все проверят, mitra, удалил из чата, поставьте дизлайк. banyak Вот sekali это juga посмотрим, penonton, Проверят, bahkan да, lebih dari подписывайтесь много, 1.000 да. orang ya untuk di seluruhnya Да, siaran. да, Сергей, Jadi большое tolong спасибо. Это Паш, я тут пару tolong вопросов смело спрашиваю kasih про like, твою юрисдикцию. berikan like. Да, Mungkin насколько bagi orang yang saya в delete itu России, kasih ну, dislike aja. ну, или сам посмотри, просто там, ну, на экране Terima там kasih banyak. Да, давай сейчас так вот отключу сначала. Мгм. Так, и... Saya melihat pertanyaan yang dia juga ada pertanyaan mengenai Да, юрисдiksi. да. Что спрашивают про, про Да, юрисдикцию? Tolong юрисдикции lihat нужно itu. будет, да, либо ли переподписывать договор. Так, ну вот по последней информации, скорее всего,
договор даже не нужно будет переподписывать, но сейчас это еще будет уточняться. То есть максимум, что возможно, нужно Kalau будет untuk сделать, jurisdiksi baru это perlu не переподписать договор menandatangani perjanjian с новым kembali kan? юридическим лицом, Mungkin Anda tidak perlu ну, некий договор melakukannya, подписать. tetapi kami akan Почему не memastikan требуется подписывать новый договор? Потому что hal itu. Mungkin сейчас Solar Group это не Anda akan открывается, perlu да, какая-то новая непонятная компания. Это идет перерегистрация компании. То есть, чтобы было mungkin понятно, это, например, то же самое, menandatangani что вот у вас было perjanjian ООО, tambahan. и оно было зарегистрировано там в Санкт-Петербурге, да, а теперь ваше ООО зарегистрировано в Москве. То есть, да, Karena место itu поменялось, bukan но компания осталась та же, perusahaan есть yang такое понятие, как baru право yang преемства. membuka, itu hanya Почему это было perusahaan сделано, Сергей тоже mengubah рассказал. Здесь bentuknya нам, ya. да, Mungkin ini Anda memiliki perusahaan itu di daftar di так, Moskow, то есть tetapi Сергей sekarang уже di говорил, Saint что это Petersburg была ya. Jadi perusahaannya необходимость, tetap и sama, hanya после jurisdiksinya yang так beda. нужно Kenapa yang нам kami было это melakukan сделать, hal да, в связи itu с некоторыми sudah юридическими моментами. Вот, то есть disampaikan теперь hari давно ini это tadi происходило. oleh Pak Но Sergei. теперь у нас регистрация, у нас лицензия Sebenarnya ini разрешена, adalah и она keperluan нам dan позволит вот kami делать juga memang деятельность, о perlu которой diwajibkan untuk также Сергей говорил. melakukannya То есть нам akibat в любом beberapa случае hal пришлось бы такую компанию с такой hukum лицензией регистрировать. di Это Vanuatu waktu по-прежнему itu будет ya. Dan офшорная sekarang lisensi юрисдикция, kami это lebih регистрация в universal, Коморах. lebih Вот, luas. было Вануату, теперь Itu Коморы. akan memungkinkan kami untuk И menjalankan эта kegiatan лицензия, kami поскольку она karena расширенная, она позволит mau нам, nggak mau kami во-первых, tetap организовать perlu внутренние торги про mendaftarkannya внутреннюю биржу рейс. ini di Comore Во-вторых, Island ya, это позволит di Pulau управлять Komora. акциями инвесторов, о Lisensi чем di мы Pulau говорили. Komora ini Когда вы lisensinya diperluas. оставляете Ini свои akan коды memungkinkan в kami управлении Solar Group, и untuk в таком случае mengesingkan вы уже penjualan используя internal, личный dan itu кабинет, juga akan memungkinkan действующий, там untuk соответствующий может mengelola saham функционировать, сможете investor. давать те или иные распоряжения Anda для Solar Group, что с memberikan, tetap вашими menyimpan акциями. saham Anda di Также Solar Group Solar в данном Group случае сможет dengan получать menggunakan akun дивиденды и pribadi yang распределять их saat для вас. ini Вот. dengan fungsi yang Компания baru. уже сама зарегистрирована. В Anda принципе, на dapat каких-то вебинарах memberikan для Индии мы perintah можем kepada показывать Solar Group untuk apa yang perlu dilakukan. регистрацию компании. Dan Solar Group Сейчас juga мы akan dapat уже menerima подали, dividen ну, давно еще подали, просто сейчас вот уже ждем, буквально dan обещали в juga середине апреля, но dapat сейчас уже mengalokasikan dividennya чуть-чуть задерживается. Вот pada уже Anda. мы уже должны лицензию получить. Когда у нас будет Sekarang компания и лицензия, мы сможем официально всю эту новую обновленную такую юридическую схему для вас представить. kami sudah menunggu janjinya April ya, bulan April, tetapi Вопросы? sebentar lagi ya, Есть sebenarnya вот один sebentar вариант lagi читать. kami В принципе, да. akan Так, kami akan ну menerima что, давайте ada вопросов perusahaan, много, nanti ada вопросов много. lisensi, dan kemudian kami akan memperkenalkan skema itu juga. Постараемся ответить Sedangkan на untuk большое количество вопросов pertanyaannya, и еще раз mungkin не saya забывайте akan ставить baca лайк, saja. делать репост, все. Ada banyak sekali pertanyaannya yang diajukan. Так, или что ты... ну, не, я Kami не смогу. akan Или сейчас, ну давай. Ну все, Сергей меня оставляет одного. Так. berusaha untuk beri post. Так, ну что, давайте теперь тогда с вами отвечать на вопросы. Ya, sebentar. Ya, saya akan sendiri. Инструкция по прохождению акционирования выдают ошибку 404. Mungkin Так, не должно выдавать, должно mari kita всё jawab для вас pertanyaannya. показывать. Я сейчас перешлю ваш запрос в IT-отдел. Пускай проверят. Обратите внимание, кстати, Instruksi тоже по petunjuk инструкции untuk инструкция сейчас melewati у нас сделана prosedur для commissioning itu российских menampilkan пользователей, да? kesalahan Она для граждан 404 Российской ya. Федерации, поэтому если вы не в Российской Федерации проживаете, обратите внимание, что для вас инструкция будет другая. Ну, как раз когда у вас Tolong эта perhatikan возможность bahwa появится, petunjuk если sekarang уже itu sekarang berlaku untuk уже и для warga вас negara инструкция тоже Rusia. будет. Jika Anda tinggal di luar Так, di сейчас, luar секунду, у меня что-то Rusia, maka ada прыгают эти opsi вопросы. lain ya, ada situasi lain untuk yang berlaku untuk Anda. Так, я так и не Setelah пойму. itu Мне kami кажется, juga у меня akan не все вопросы, menambahkan petunjuk atau instruksi untuk коллеги, к сожалению. negara Anda. Sebentar saya akan
saya akan Мне mempersiapkan кажется, может быть, то ли YouTube не показывает старые pertanyaannya. вопросы, может быть, я страницу Sepertinya tidak перезагрузил. semua Но я pertanyaan вижу yang saya lihat только, ya, мне tidak кажется, semua вторую pertanyaan. половину вопросов. Так что если вы писали вопрос свой в самом начале, Mungkin YouTube продублируйте yang его, tidak пожалуйста. Я не знаю, может быть, вы как-то menampilkan pertanyaannya другое место atau посмотреть. saya hanya melihat Коллеги, если у sebagian кого-то есть, kedua вот, не sebenarnya знаю, dari Сергей pertanyaan. Шевченко, может быть, Jika у Anda тебя там menulis открыта pertanyaan Anda di awal, tolong mungkin трансляция с YouTube, может tolong быть, ты мне untuk пришлешь. tolong Самый популярный вопрос mengupdate в ya. YouTube, а запись будет? Jika teman-teman Запись, ada я pertanyaan, надеюсь, что будет. Sergei Да, Shevchenko запись, mungkin ну, YouTube ada автоматически все siaran делает. dari Вот. YouTube, mungkin Sergei bisa Zoom тоже kamu вроде kirim ini записывает kepada тебя. saya. Так, Salah коллеги, ну, satu в общем, pertanyaan yang вопросы paling вижу, только populer вторую adalah половину apakah где-то. nanti ada Наверное, это... rekaman видимо, rekaman естественно. siaran ini adalah pertanyaan yang paling populer ya. Ya, Так, ну, sebenarnya какие-то, в seharusnya общем, secara вижу. Мне otomatis. кажется, Teman-teman, что не mungkin все. saya Ну, melihat hanya bagian kedua dari pertanyaannya. так. Saya tidak melihat semuanya, tetapi mungkin sebagiannya. Давайте сейчас. Так. Прошу прощения за задержку, просто говорю, вопросов очень много, пытаюсь понять, как их все посмотреть. Ну, в общем, что нашел? В общем, нажал все сообщения вроде бы. Ну, пишите еще раз в любом случае, Maaf atas если keterlambatan karena вопрос memang pertanyaannya banyak вас sekali dan интересный, и он saya всех касается, чтобы я обязательно его увидел. berusaha Так, ну, untuk к вопросу о том, значит, по ya обмену все же, да, извечный вопрос, сколько долей будет меняться на какое количество акций. mendownload Здесь ya, вопрос все тот же. menampilkan Смотрите, у semuanya. нас Jadi tolong не mungkin лимитировано на сегодняшний mengirimkan день kembali количество ya. долей, которые мы можем Ada выпустить. pertanyaan mengenai И новые pertukaran, доли по факту у нас будут berapa выпускаться jumlah до того saham момента, пока у нас продаются новые yang пакеты. akan Когда у ditukarkan. нас Untuk saat перестанут ini продаваться kami новые tidak пакеты, membatasi именно jumlah этот saham момент мы yang называем bisa kami завершением bayar. финансирования. У нас останутся только Jadi выплата рассрочек. saham yang baru Но там мы akan уже с вами точно сможем посчитать, dirilis сколько у нас долей sampai за paket yang произведение. baru dijual. Так что сможем сказать их конечное число. Дальше, это первый Momen момент, saat да? Сейчас можем с вами лишь paket предполагать. yang У нас baru на данный момент около berhenti 40 dijual adalah миллиардов momen долей. penyelesaian Опять-таки, чтобы потом не pendanaan было, untuk kami. Dan как kemudian я kami это akan обещал, да, menghitung здесь jumlah можно лишь cicilan. Ini adalah предполагать. Ну, hal nomor наверное, satu. где-то в районе там 50 Untuk миллиардов у saat ini нас по итогу sekitar будет. 40 Да, вот так miliar примерно можно прикинуть share. сейчас. Saya tidak ingin menjanji Но sekarang точно ya. только позже узнаем. Kami bisa Дальше tebak у нас saja. идет акционирование компании Sovelmash. Компания Sovelmash будет со Mungkin своей tebakan стороны уже saya kami выпускать akan определенное memiliki количество акций. sekitar Сколько kurang акций lebih она выпустит? 50 Это зависит от большого miliar. количества Tapi kami факторов. akan И, в ketahuannya nanti принципе, saja. компания может себе Kemudian позволить ada выпустить любое komisioner количество perusahaan акций. Sovelmash. Perusahaan Это Sovelmash во juga akan многом membuka, merilis зависит от saham удобства. Потому что, ну, например, когда у masing-masing. вас Ini одна juga акция стоит 10 тысяч dipengaruhi долларов, это oleh неудобно. Ну, sejumlah слишком besar дорогая одна faktor. штука. Когда она стоит 1 копейку, тоже неудобно. Ну, сколько вот Ini удобно. Может sebenarnya быть, dia dapat 1 рубль одна акция, merilis может быть, одна mungkin акция 10 berapa рублей. Поэтому будет yang dia решаться в mau. моменте. Jika satu sahamnya nilainya И 10.000 когда мы будем dolar, знать уже mungkin itu конечное terlalu количество долей, конечное mahal количество ya. акций, именно тогда мы сможем с вами Mungkin 1 rubel. сказать тот самый обменный курс, Iya, itu nanti kami akan который у memutuskannya нас sendiri. Mungkin получится. saat 10 rubel atau berapa. Сколько времени примерно Segera понадобится на setelah акционирование? Если kami не успеем до 1 ketahuan января, то дивиденды отложат на jumlah saham 2027 akhir, год. kami dapat Смотрите, вот эта menentukan процедура, ya, которую мы сейчас делаем, она mengumumkan nilai не tukarnya влияет на setelah дивиденды. То есть ketahuan. дивиденды, в принципе, могут Berapa выплачиваться по решению там, совета директоров, berapa да, waktu yang dibutuhkan который untuk действует prosedur в commissioning jika интересах belum своих sempat акционеров. pada tahun Поэтому sebelum дивиденды tanggal 1 Januari bahwa дивиденды dividennya могут akan выплачены ditangguhkan, на pembayaran акции, dividen akan но просто акции, ditangguhkan. допустим, у вас Sebenarnya tidak, еще ini их на руках нет. Ну, в таком akan случае эта выплата у вас, diputuskan ya это demi и акции, и деньги, полученные с kepentingan, дивиденды, demi вам может kepentingan передать та же компания Solar Group. Да? pemegang Потому saham. что то, о Mungkin чем itu говорил akan Сергей dibayar, Сергеевич, tetapi Anda tidak сначала bisa. 49% с компанией Sovelmash
получит, Ini adalah и этих акций promo получит компания uang Solar yang Group. juga akan Понятно почему, да? Сегодня Solar Group владеет 49% в ООО. diberikan. Когда пройдет реорганизация, 49% Solar Group будет владеть 49% акционерного общества. И, допустим, вот дивиденды распределились, а Solar Group akan еще не успели передать акции инвесторам. diterima Ничего, oleh и акции, и Solar Group. дивиденды нераспределенные Solar Group передаст без каких-либо Setelah проблем. reorganisasi, nanti Solar Group Так akan что memiliki 49%. откладывать здесь Itu это не tapi обязательно. masih belum Вот, sempat еще раз, да, про berikannya kepada акционирование. Коллеги, давайте еще раз по порядку, да. kepada Само акционирование um, это процедура investor ya, реорганизации jadi tidak компании. apa-apa. Сейчас у Ini нас tidak wajib. мы вот сейчас называем всю эту Sedangkan процедуру untuk commissioning, акционирования, ну просто это наша терминология. Конечно, то, что мы commissioning сейчас itu делаем, sendiri, это правильно, если itu говорить, это не reorganisasi акционирование, это perusahaan. формирование реестра будущих акционеров. Но Namanya мы для commissioning, понимания, ini да, adalah всех hanya инвесторов istilah говорим yang так, kami что gunakan. Sebenarnya, формирование данного реестра lebih это и tepatnya itu bukan есть commissioning. один из первых шагов Ini в pembentukan нашем процессе daftar акционирования, потому что pemegang у нас вот это saham ke акционирование, оно, depannya. конечно же, отличается от всех других случаев, потому что обычно как? Вот была ООО, Ini adalah salah реорганизовалось satu акционерное общество, все hal получили акции, и все в порядке. Да, так оно и есть, langkah, когда у тебя 3-5 merupakan salah владельцев, satu да, langkah у компании. dalam А у нас prosedur сейчас там commissioning. будет 70-80 Apa bedanya? Karena тысяч dulu ada инвесторов. И, perusahaan конечно, saham процедура menjadi perusahaan акционирования saham технически gabungan, здесь, она будет mungkin ada отличаться. 3-5 Ну, в том плане, что pemegang. для компании Solar Group здесь Dan будет sekarang очень kami много akan работы, memiliki потому что Solar Group sekitar затем должна еще эти акции 70.000, 80.000. людям передать. Опять-таки, да, Jadi в том prosedurnya случае, akan если berubah. человек выбирает именно прямое владение акциями. Как сегодня также говорили, да, есть возможность воспользоваться услугами Jadi bagi Solar управляющей Group компании Solar Group. itu akan diberikan kepada orang. Так, зашел Jika на orang 15 ingin этапе. memiliki Так, это не вопрос. mengelolanya secara Сколько всего в langsung, рублях karena memang осталось kan привлечь? sudah dibahas tadi bahwa Страна в ada рублевой юрисдикции соотношение долям качества bisa сколько будет стоить, оформить disimpan, всё dijaga равно oleh себя. Solar Group juga. Смотрите, точную стоимость, сколько Bentar, будет оформить 50 тысяч долей на berapa себя, jumlah yang tersisa dalam точнее rubel акции, yang да, masih смотрите, tersisa? вы меняете доли на акции Um, и платите именно за стоимость акций, потому что доли, ну, вы уже их на себя оформили, kalau здесь misalnya дополнительно ini ничего sudah, оформлять не надо. ya, ada pertanyaan lain, Стоимость будет зависеть от компании berapa регистратора, harganya kalau которая 50.000 будет sah? выбрана. Да, то есть у Anda каждого akan регистратора membayar здесь могут быть свои расценки. saham. Поэтому я думаю, что подробные цены Anda будут sudah тогда, sebenarnya когда мы окончательно, ну или Совелмаш, да, выберет регистратора, tidak perlu memberikannya, karena itu регистратора, в котором tergantung dari вся эта perusahaan процедура будет registrator. проходить. Setiap perusahaan registrator memiliki fee-nya, komisinya sendiri. Так, Saya pikir компания, ini да, в akan новой юрисдикции, то, что dijelaskan, вы спросили, сколько всего ditentukan осталось привлечь? saat Ну, membeli смотрите, здесь perusahaan registrator. можно отталкиваться только от слова Дмитрия Александровича Дуинова, да, конечно, этот вопрос лучше ему направить. Но Ya, perusahaan из di того, jurisdiksi что baru berapa в masih информационном uang поле, yang да, perlu последнее ditarik. оставалось, то на начало года это была Sebenarnya сумма itu kalau 600 menurut Dmitry миллионов Alexandrovich рублей, ya, да, необходимо было mungkin передать компании lebih Совелмаш. baik pertanyaan ini Передано, как diajukan Сергей kepada сегодня dia. сказал, около 300. Ну и, соответственно, еще где-то такая сумма остается. Но Pada на awal одном из tahun вебинаров itu 600 также juta говорилось, rubel что, yang perlu возможно, эта сумма будет еще меняться. diberikan. Да? Так что, ну, даже если она будет, Yang то, скорее всего, sekitar это kami меньше. Но sudah примерно berikan цифры sekitar чуть меньше. 300 И по моей juta информации. ya. Rubel yaitu sekitar 300 juta rubel yang tersisa kurang lebih untuk saat ini, tetapi itu akan Так, bervariasi yang mungkin смотрите, коллеги, tidak вот есть banyak. вот, я вижу некоторые вопросы, Menurut которые berdasarkan связаны там с informasi yang saya завершением miliki ya строительства, именно там и sekitar даты, еще что-то ya по 300 запуску предприятия. Я эти juta вопросы, наверное, буду rubel. пропускать, потому что их вот лучше задать Дмитрию Александровичу, потому что что-то может каждый день Saya melihat меняться. juga Та beberapa информация, pertanyaan которая yang есть terkait dengan у него, penyelesaian вот konstruksi, на tanggal экспертном времени, penyelesaian да, то, что Дмитрий konstruksi. Александрович Дуинов вместе с Александром Шульгиным ведут, Ya,
kapan perusahaannya akan mulai beroperasi. Mungkin ini lebih baik diajukan langsung kepada Dmitry Alexandrovich karena ini juga dapat berubah-ubah karena informasi yang dia miliki. Dia memiliki informasi terkini yang paling relevan. Jika dia yang belum mengumumkannya, mungkin saya tidak bisa mengumumkan informasi juga kepada Anda, informasi yang lebih yang terbaru. Есть люди, Dan которые dia yang дорогие memiliki от informasi акций. terbaru. Понимание в личном кабинете прописать нужно уже сейчас, чтобы оно было. Что ждет при оформлении акций в личное владение и под управлением Solar Group? Смотрите, на самом деле, Ada orang даже yang если sebenarnya вы jauh когда-либо dari работали с perusahaan, акциями, у вас однозначно будет dari вопрос совершенно sahamnya. логичный, в чем же разница, в чем же нюансы, Apa yang как ditunggu jika вот между perusahaannya тем, чтобы лично на dimiliki себя акции Solar можно perusahaan оформить или akan чтобы memberikan оставить в управлении Solar saham Group. kepada Anda atau Именно perusahaan ini akan поэтому disimpan di Solar Group? мы Apa будем проводить bedanya? различные Apa вебинары, nuansa? и на этих вебинарах будем либо основной темой, либо вот постоянно будем этой темы касаться, чтобы регулярно Dan отвечать на какие-то вопросы с этим inilah, связанные, да, и у людей таких вопросов будет все меньше. Плюс у нас есть inilah специальная alasan страница kami информационная, akan она тоже будет наполняться, будут различные menyelenggarakan webinar видеоматериалы в том числе выпускаться, untuk и menjawab pertanyaan вопросов, я yang надеюсь, terkait также dengan будет ini. становиться все меньше и меньше. Orang akan memiliki, При этом, даже если когда-то kami вы с akan акциями работали, mengadakan все webinar равно, khusus. Kami конечно, juga akan сложности могут быть, merilis да. Поэтому в том числе тоже в информационной page странице dengan yang есть akan поддержка berisi этих informasi. вопросов. Вы Semoga всегда jumlah можете написать pertanyaannya туда berkurang. и узнать, Jika Anda pernah bekerja dengan получить ответ на свой вопрос. Можете saham, ya позвонить в pasti контакт-центр, там же свой mungkin вопрос ada задать. kesulitannya, pasti. Такая возможность всегда есть. На подобные трансляции. Ada juga А, dukungan По teknis. поводу, также мы Anda будем selalu готовить dapat еще подробные menghubungi инструкции. support Они, в atau принципе, dukungan сейчас есть, вы teknis можете untuk их увидеть. menerima И там прям jawaban подробно atas инструкции. Как бы pertanyaan кто-то сегодня Anda. написал, что Ya, какая-то ошибка там ada. выдается по нажатию на такую инструкцию, но мы это тоже исправим. Juga akan Соответственно, mempersiapkan работа, конечно, здесь предстоит большая. Ну, большая на первую petunjuk, очередь предстоит для Solar Group. Если же говорить про отдельно instruksi. взятого инвестора, Ya, mungkin если ada вы masalah. вот внимательно прочитайте то, что там написано, плюс Ya, зададите уточняющие вопросы, я думаю, что для вас процедура акционирования будет достаточно простая. Там у вас, по сути, остаются два варианта. saya pikir Первый untuk вариант – Anda это получить perusahaan акции в полном commissioning владении. Второй вариант – sebenarnya ничего itu не делать mudah и оставить их untuk на Solar Anda. Group. Вот, соответственно, Saya pikir что вам больше подходит? ada dua opsi. Вам нужно Opsi посмотреть nomor satu инструкцию получения untuk акций, menerima чтобы знать про saham, нюансы, которые есть при menjadi прохождении этой pemilik процедуры. sahamnya sendiri, Если она вас kepemilikan устраивает, если langsung, вы atau понимаете, что tetap нужно menjaga делать, di вы можете menyimpan в di этой Solar Group, процедуре, Anda perlu соответственно, melihat действовать. petunjuk Если же у вас bagaimana остаются cara вопросы, menerima да, saham, либо вы не nuansa понимаете, как это сделать сегодня, untuk вы можете оставлять свои доли у Solar Group, menerima и тогда Solar Group возьмет sahamnya, на себя вот эти mempelajari вот petunjuk. Jika возможные, masih ada pertanyaan вот эту, atau облегчить Anda вам эту процедуру. tidak То paham есть вам bagaimana cara останется, melakukannya, у sekarang вас Anda останется bisa тоже личный кабинет, tetap menyimpan договор Solar sahamnya Group di вы Solar подпишете в Group, электронном dan oleh виде, karena itu и dengan в demikian ya особенности Solar это Group akan подойдет тем, кто не mempermudah хочет с этим prosedur заморачиваться, ini. либо тем, Anda кто будет perlu, понимать, Anda что akan стоимость tetap такого оформления memiliki для вас akun pribadi. превышает Anda akan menandatangani разумные, скажем так, perjanjian цифры. dengan Solar Потому что, Group например, dalam для того, чтобы bentuk оформить акции в каком-нибудь где-нибудь, elektronik, ya не в mungkin России, orang да, когда человек yang может tidak показать ingin нотариально заверенные документы в dengan Россию malas и untuk так далее, mempelajarinya, процедура может там стоить несколько десятков долларов, atau mungkin например, да. untuk Но menjadi человек сам pemilik проинвестирует sahamnya mungkin 50 di тысяч luar долларов, ну, в Rusia. таком случае такая процедура Itu memangnya смысла sudah не имеет. dibilang itu yang Как diperlukan itu perjanjian notaris. Mungkin itu harganya 10.000 dolar ya. Mungkin ini tidak Когда закончится сбор, tidak masuk akal ya. Jadi просрочка tidak и так masuk по akal 20 лямов еще. dan Может, пора закрыть tidak разбитие usah долей. menjalankan hal itu, bukan Ну, hal itu. смотрите, в принципе, этот вопрос тоже понятен.
С другой стороны, вам тоже нужно понимать, что сейчас для нас крайне важно, чтобы деньги поступали в необходимом ежемесячном Kapan объеме. pengumpulannya, И те, кто хотят, pengumpulan чтобы, dana например, сейчас akan инвестиции selesai. поступали только из Mungkin kita рассрочек, akan на сегодняшний день, menutupi ну, по совместному angsurannya. решению, скажем так, есть понимание, Sekarang что tolong это слишком большой риск. mengerti То есть agar может быть uangnya такое, что masuk рассрочки будут люди платить, masuk да, secara но при konsisten. этом Jika их orang будет не yang хватать jika для ingin ежемесячного hanya покрытия всех menerima необходимых uang dari текущих cicilan строительных затрат. saja, Вот, что ini тогда делать, menimbulkan да? Ну, тогда risiko перескрывать yang terlalu финансирование. tinggi. Mungkin orang-orang Вот, akan поэтому для того, чтобы membayar этих рисков cicilan mereka, избежать, tetapi принято jumlahnya tidak решение вот на данный mencukupi момент не останавливать продажу untuk пакета. Но mengcover это semua произойдет уже в biaya скором времени. pembangunan, ya. Поэтому Mungkin apa yang akan dilakukan dalam hal itu? Mungkin perlu ну, membuka сколько lagi. долей по факту около 40, Mungkin сколько tidak прогнозируем, я perlu. тоже сказал, Oleh это karena лишь itu прогноз, kami да, около mengambil 50, я keputusan untuk думаю, tidak menghentikan penjualan может быть. paket yang baru, tetapi ini akan dilakukan segera. Berapa saham? Sekitar 40, ya. Сколько Menurut долей всего у Solar Group, perkiraan как saya рассчитывалась mungkin стоимость одной akan доли? menjadi sekitar 50. Ну, у Solar Group Halo, нет каких-то своих долей, dari да, доли perkiraan saya. выпускаются для каждого инвестора, то есть такая эмиссия происходит, когда человек приобретает тот или иной Berapa инвестиционный пакет. saham yang dimiliki Вот Solar Group? Bagaimana рассчитывается стоимость доли perhitungan из satu чего? saham dihitung? Одна стоимость Solar доли, Group она равна memiliki $1, да, ну, исходя из beberapa устава компании. Вот, соответственно, на данный момент sahamnya используясь untuk дисконт, orangnya. да, вот так вот и рассчитывается Bagaimana стоимость kami доли menghitung на harga saham? сегодняшний день. Ну, дисконт, соответственно, Satu вы можете harga увидеть saham в adalah $1 личном кабинете. berdasarkan anggaran dasar perusahaan. Sekarang itu dijual dengan diskon, yaitu bagaimana Прошу cara продлить срок увеличения активных позиций harga еще на 1 месяц saham до 10 мая diperhitungkan. месяц. Кстати, я вот так смотрю тоже в Anda dapat комментариях melihat много diskonnya di вопросов по akun поводу pribadi того, Anda. что... Я там тоже видел, был вопрос в самом начале, вот может как раз его мне сейчас не видно, на предмет того, что Saya почему активный meminta пакет увеличивать можно, opsi а untuk значит закрытого пакета увеличивать memperpanjang нельзя. durasi И, ну и вообще вот много вопросов, um, связанных с увеличением пакета. syarat Давайте еще yang раз поэтому untuk пройдемся, да? upgrade paket untuk 1 А, bulan. Во-первых, Kenapa paket yang aktif мы dapat тоже di-upgrade, задумались об tetapi этой paket yang несправедливости, sudah о dilunasi том, tidak bisa что di-upgrade lagi? открытый Ada, пакет увеличивать kami можно, mendapatkan banyak а закрытый pertanyaan yang пакет terkait увеличивать dengan нельзя. upgrade untuk Здесь в чем increase paket несправедливость? ya. Что тех, у кого закрыт пакет, это получается Kami наши juga самые, наоборот, memikirkan ini tidak исправные adil ya, плательщики рассрочек, да, karena рассрочки paket yang выплатили, masih и все у terbuka них хорошо. А они bisa все-таки могли, di-increase, tetapi наоборот, не paket yang платить sudah свою dipenuhi рассрочку, восстановить ее через полгода, dilunasi а потом еще sudah увеличить. tidak Да, действительно, в этом была tidak некая bisa. Tetapi несправедливость. malah orang yang Именно sudah melunasi поэтому paketnya berarti itu orang yang paling последние andal ya, месяцы, да, у paling нас регулярно dapat была dipercayai актуальна karena ada orangnya информация yang о dapat увеличении закрытых memulihkannya, пакетов, terus и все желающие berhenti могли их membayarnya, terus воспользоваться. Она была memulihkannya доступна, lagi. по-моему, и в октябре, Oleh и в karena itu, декабре. И вот сейчас selama почти 2 beberapa месяца bulan она, по-моему, была terakhir доступна. И ada завершилась, если не promo ошибаюсь, increase там paket в начале yang апреля, может, 1 sudah апреля, да. dilunasi. Всем об Jadi этом bagi говорили. orang То yang есть, если вы не успели ingin воспользоваться такой, memanfaatkannya pada таким bulan предложением, Oktober, ну, November, Desember, конечно, ya это selama одно, 2 наверное. bulan Но ini все равно juga, вопрос, почему, jika saya да, tidak просто salah, почему вы не успели. Вот tanggal везде об этом 1 говорилось. April Также вот сейчас promo у ini нас будут отменяться berakhir. увеличение активных Jika пакетов, Anda belum да. sempat Это menggunakan делается promo в ini, рамках maka стратегии, о которой тоже ya сегодня было mungkin agak сказано, что мы mengecewakan. Tetapi kenapa постепенно Anda отказываемся tidak от всех бонусов, memanfaatkannya? Kan всех sudah disebar акций, beritanya. Kami с juga одной стороны, akan потому что не segera хотим membatalkan еще больше increase раздувать opsi доли, untuk которые increase сейчас paket yang aktif. выпускаются. Ini Наша dilakukan задача сейчас sesuai dengan выпускать долей как strategi можно bahwa меньше, kami потому что это выгодно всем akan инвесторам. И Solar Group, в общем-то, ну, menyingkirkan лишние semua доли нам promo сейчас не нужны. dan Ну и с bonus другой karena стороны, нам уже kami не требуются какие-то tidak особенно ingin выгодные предложения, потому что kami ingin самое выгодное предложение agar для saham участия yang в проекте сегодня – dikeluarkan это itu jumlahnya возможность seminimal участия в mungkin этом ya. проекте, Kami tidak что скоро ее не будет. membutuhkan saham Вот, поэтому kelebihan увеличение пакетов saham тоже dan будет kami tidak убираться. perlu promo В lagi скором karena времени untuk saat ini у нас promo никакие ya, увеличения уже доступны mungkin не promo будут. atau И к opsi yang вопросу о том, а motivasi yang sangat будет ли kuat это adalah как-то proyeknya возвращено, saat я ini сейчас sudah mendekati не garis буду finish. Jadi обещать, kami что akan они juga будут segera возвращаться. Таких планов нет. Да, мы планируем menutupi increase продолжить не paket делать juga. различных выгодных предложений.
предложений до конца Apakah itu проекта. akan Уже по тем причинам, по которым я dipulihkan? о них я уже сегодня сказал. Saya tidak tahu. Sebenarnya rencana kami Что будет с активными рассрочками на 20 mungkin этапе? tidak Так, ну, на 20 этапе у нас, menambahkannya вероятнее ya. всего, будет еще продолжаться финансирование, поэтому с активными рассрочками будет примерно то же самое, что и сейчас. Apa yang Их akan можно будет terjadi доплачивать. sama В любом cicilan случае, так или иначе, мы cicilan говорили, yang что все aktif рассрочки можно будет pada доплатить. stage Вот, так что, ke-20? так или иначе, такая возможность будет дана. Apa yang akan terjadi? Sama cicilan yang aktif itu dapat dilunasi, dapat dibayar. Помогите разобраться с вопросом, почему списались доли при оформлении расширения рассрочки. Ada В opsi общем, seperti itu. прошло 5 дней, нет ответа, номер заявки. Так, ну, я здесь тоже могу лишь взять ваше сообщение, переслать в поддержку. Kenapa saham saya dihapus? Maaf, saya bisa mengirim Так, pesan сейчас Anda я ke перешлю. support saja. Мгм. Sebentar saya kirim duluan. Будет ли Solar Group задним числом забирать уже начисленные плюс 10% дружеские бонусы, использованные при увеличении пакета несколько раз подряд? Недавно была новость о пересмотре акций. Да, скорее всего будет. Это был баг. Так что, как бы это было не прискорбно, но да, скорее всего так. Apakah Solar Group akan mengambil kembali 10% untuk bonus persahabatan ya? Jika sudah В digunakan случае, ya когда kemungkinan оплата в besar одном akan профиле велась двумя людьми, как лучше разделить dikembalikan доли? ya, karena Сначала itu оформить на termasuk одного, а bug. потом разделить Jadi сразу kemungkinan до besar akan оформления. diambil karena itu bug yang sudah diperbaiki. Но вообще мы в Solar Group не рекомендуем так делать. М, Если вы так делаете, то Bagaimana это cara можно делать только melakukannya самыми jika близкими pembayaran людьми, di satu там, akun членами семьи, dilakukan например, oleh да. dua orang? Потому Bagaimana что вы lebih должны понимать, baiknya? что если вы оплачиваете какой-то Sebenarnya пакет kami tidak сплачиваемый, menyarankan untuk melakukannya. иногда Jika это Anda делается для melakukannya, того, чтобы mungkin взять itu больший пакет, большего номинала, dapat там лучше dilakukan sama дисконт, orang yang да. paling dekat, Понятно, mungkin зачем это sama делают. Вы должны anggota помнить, keluarga. что Karena Anda perlu оформляется mengerti, пакет jika на Anda одного membayar человека, satu да, и paket юридически у Solar Group bersama взаимоотношения только с untuk этим mungkin одним untuk человеком. membeli paket dengan Поэтому nominal мы yang lebih не besar, dengan сможем diskon защитить yang ваши lebih права besar. какие-то в Anda таком perlu случае, если вы mengerti bahwa придете и paket скажете нам, sebenarnya вот он тот человек, я для него половину dibeli пакета hanya оплачу. untuk satu orang Потому что dan мы, скорее всего, satu не orang сможем saja, dan никак secara это hukum документально для себя Solar Group подтвердить и memiliki выяснить это. hubungan Ну, а hanya ответить dengan просто satu нас вам, к orang сожалению, saja. таких Jadi вопросов kami не tidak будет. dapat Тем membela более, зачастую бывают hak случаи, когда Anda. человек платит Oh, наличными, там где-то saya кому-то передал, misalnya Anda и dapat, если в случае, если там вы nah, нам kami отменяете tidak dapat спокойно, да, membuktikan к сожалению, dokumennya помочь ya, вам не dan сможем, kami да, tidak dapat я здесь понимаю, mempercayai о чем вы saja ya, говорите. karena itu kan Поэтому мы, конечно, hukum. рекомендуем покупать один пакет на одного Mungkin человека, jika orangnya на pakai себя, cash, да, uang а может tunai, быть itu ваши bagaimana? документы, это Jika все Anda принадлежит вам, тогда таких Jika вопросов у вас mungkin не Anda будет. nanti Но в случае, если уже так berdebat, сделано, здесь путь только один, ну, точнее, kami пути, tidak dapat по сути, membantu. вот Jadi такие saran варианты, да. saya Если adalah вы untuk membeli satu paket решите untuk получать satu orang акции, saja да, менять menggunakan свои доли dokumen Solar Group Anda. на акции Sobelmaj, то Jika ada вы situasi получите seperti акции, да, itu, вот тот, точнее, тот maka человек, на которого оформлены jika оформлены доли, он получит акции, Anda согласно описанной ingin процедуре. И после этого уже, ну, свои акции сможет передать другим, menerima да. saham Если это доли, Sovelmash то, в ya, принципе, то же самое, да, в случае, если menukarkan вы saham, Anda оставляете свои menjadikannya доли у saham Solar Group, Sovelmash. не меняете их на акции напрямую, да, в таком Ya, случае вы mungkin сможете orang обменять ini уже juga dapat далее, memberikan например, свои orang доли. lain kepada Так что только дожидаться этого момента. orang ini. Jika tetap saham ini dimiliki Solar Group, mungkin Anda dapat menukarkan share ya, share. Jadi tolong silakan tunggu momennya. Какой дисконт будет на 20 этапе? Сейчас я точно цифру не скажу, но однозначно мы можем с вами
понимать, что снижен он будет очень существенно. Вообще, обратите внимание, да, как у нас Berapa снижались diskonnya pada дисконты. stage ke-20? У нас раньше при переходе с этапа на этап дисконт менялся на 10%. Sebenarnya Инвестиционные diskonnya условия akan становились на berkurang 10% secara менее drastis. интересны, чем ранее. Сейчас же на 19 Sebelumnya, этапе saat с pindah переходом с stage, 18 на 19 этап diskonnya у нас berubah уже этот разрыв был больше. Если я sebesar не ошибаюсь, то там на некоторых 10%, пакетах уже до sebesar 30% 10% kurang условия menguntungkan стали dibandingkan хуже. dengan Да? stage yang Почему? sebelumnya. Потому Pada что при переходе с 18 saat на 19 этап, который у нас pindah произошел в dari stage декабре ke-18 2023 ke года, stage 19, риски снизились очень существенно. Да, bedanya мы же с dalam вами beberapa знали, paket itu когда hingga у нас было примерно 30%. завершение строительства, Karena когда saat у нас pindah dari stage планировались там примерно 18 год ke эксплуатацию, ну, то есть 19, мы уже с вами видели готовое здание, resikonya sangat готовое berkurang строительное secara оборудование, ну, drastis. конечно, проект Kami находился совершенно во tahu взрослой стадии, поэтому и kapan изменения ada были penyelesaian дисконта konstruksi, несущественные. kapan Сейчас же при переходе с gedungnya 19 на 20 direncanakan untuk этап mulai ситуация beroperasi. Kami sudah аналогичная. melihat gedungnya. Будет очень серьезное Ini изменение sebenarnya условий stage yang инвестирования, sudah sangat beda. и они будут гораздо менее выгодные на Oleh 20 karena itu этапе, perubahan чем diskon сегодня. itu beda Так banget. что Sekarang давайте dari инвестировать сейчас. pindah dari stage При этом 19 ke 20 сейчас, itu знаете beda как, sekali. Ada perubahan иногда я слышу sangat мнение о том, что drastis, jadi itu akan в menjadi целом, jauh когда kurang люди узнают, что menguntungkan сейчас 19 этап, dibandingkan dengan stage они ke-19. не радуются, что они могут успеть проинвестировать. Jadi, Они наоборот говорят: о, 19 этап, ну, надо было на 10-м инвестировать, мол, уже поздно. И, jika конечно, я могу orang-orang сказать, ketahuan что, на мой sekarang ada взгляд, stage это ke-19, ошибочная такая мысль, mereka ошибочная tidak стратегия, senang. да, если, может быть, у вас есть такие Mereka друзья, кто bilang, так думает. oke, Потому что, конечно, те условия, которые есть на 19 ini этапе, действительно, stage они гораздо менее интересные, чем на 15 или на 10-м, а тем более на ke-19 ya. первом. Harusnya saya Но нужно понимать, berinvestasi что pada проект tahap находится совершенно ke-10 в другой стадии развития. karena Проект ketentuan yang будет dimiliki совершенно pada иначе, stage у него ke-19 itu совершенно pasti другие jauh риски. kurang Он menguntungkan основательно dibanding стал на dengan ноги, syarat уже даже у хейтеров нет ke-10. оснований Karena proyek kita чем-то sekarang sudah проект там pada серьезно stage как-то подкалывать и говорить, что у вас beda. ничего не получится, потому что им уже очевидно, Proyeknya что sudah memiliki получится, risiko да. yang kurang jumlah risiko И yang поэтому, kurang ya. конечно, в Hater, соотношении pembenci рисков kami и sudah доходности, tidak да, meragukan условия ya, 19 tidak этапа очень dapat привлекательны с точки зрения таких низких рисков. При этом, когда у нас будет seperti ya уже tidak акционерное dapat общество, bilang да, apa-apa kepada когда kami. Соволмаш начнет Oleh karena получать itu первые rasio прибыли, когда risiko dan Соволмаш rasio будет формировать penghasilan itu вокруг себя sebenarnya другие sangat предприятия, различные menguntungkan, заводы, КБ и так sangat далее, и atraktif ya. будет становиться по-настоящему мировой компанией, Ketika Sovelmash вот akan эти menerima условия, по penghasilan которым yang можно baru, будет akan получить menjadi долю в Sovelmashnya бизнесе akan сегодня, menerima они будут perusahaan просто saham какими-то gabungan, nanti akan нереальными и невероятными. membuka mungkin Вот поэтому все относительно, mendirikan да, proyek время dan покажет, pabrik lain dan вот, akan menjadi насколько выгодны были условия perusahaan 19 этапа. bersifat global ya. Syarat yang dapat Anda menerima Что будет с sekarang рассрочками, pada которые stage осталось выплатить ke-19 до nanti akan 2026 kelihatannya seperti года? tidak dapat Смотрите, dicapai деньги также пойдут nanti в проект, ya. Jadi да, waktunya уже akan говорилось о membuktikan том, ya что Соволмаш для seberapa активной работы нужно будет menguntungkan закупать itu untuk оборудование berinvestasi и pada формировать stage оборотный ke-19. капитал. Apa Именно на yang эти akan средства, которые terjadi будут sama поступать не спеша из рассрочек, когда cicilan yang akan предприятие уже dibayar будет функционировать, hingga именно pada благодаря tahun этим деньгам 2025 Соволмаш сможет активно стартовать свою деятельность. Поэтому 2026 рассрочки sebenarnya можно будет kami perlu выплатить, и не menerima нужно omset, пугаться membeli никаких рассрочек. peralatan, tetapi pada saat itu Объясните, perusahaannya пожалуйста, gedungnya разницу между самостоятельным akan акционером и sudah акционером, beroperasi. Jadi который, ну, в общем, в чем разница? sebenarnya Anda Личный dapat tetap владелец, да? melunasi Или cicilan. Anda через управляющую jangan sampai компанию takut Совгрупп? cicilannya jangka Я panjang. думаю, Apa что bedanya мы сегодня antara уже несколько раз про это говорили, и pemegang Сергей про это saham говорил, и я говорил. individu Давайте еще раз, pribadi да, ya как говорится, для memiliki saham закрепления. pribadi В чем же atau разница? melalui perusahaan Начнем мы pengelola издалека. Solar Group. Apa Вообще, с bedanya? самого начала, когда проект Saya pikir начинался, kita sudah было сказано, berulang-ulang что bilang hal itu. предложением, да, для Mungkin инвесторов oleh Sergey, oleh является saya, mungkin mari участие kita в бизнесе. mengulang lagi sekali lagi apa bedanya. И это участие в бизнесе выражается в том, что люди сегодня, инвестируя небольшие Sejak деньги, proyeknya кто-то mulai, меньше, кто-то больше, да, ну, на то инородное инвестирование, могут syaratnya получить adalah untuk долю в berpartisipasi настоящем dalam бизнесе, да, bisnis. причем в крупном бизнесе. То есть
orang-orang бизнес dengan создания, berinvestasi создать jumlah который yang sedikit, для того, mungkin чтобы jumlah бизнес yang появился, нужны реально lebih banyak миллиарды ya. Ini adalah рублей. crowdfunding И, ya. Orang-orang конечно, dapat очень малое menerima количество людей saham, того bagian эти atau деньги share видит. dalam Поэтому bisnis такие besar проекты, конечно, dan недоступны bisnis обычным nyata. людям без краудинвестинга. Untuk membangun И bisnis ini понятная такая модель, dibutuhkan да, miliaran когда rubel. долю в бизнесе можно передать Jadi через jumlah передачу акций. tidak semua И, в orang yang общем-то, мы не memiliki отклонялись от этой jumlah ini. Oleh karena itu, proyek ini tidak dimungkinkan tanpa crowd investing. При этом мы не Saham могли сразу сделать saham акционерное dalam общество, bisnis начать ini продавать dapat акции по целому ряду причин. С одной стороны, это было бы неудобно с точки зрения управления, да, о чем dicapai Евгений Алексеевич karena тоже неоднократно dengan рассказывал, memiliki что для того, чтобы принимать bagiannya умные решения, dengan memiliki было share. необходимо Kami tidak постоянно menyimpan dari делать сбор ketentuan ini, акционеров там. tetapi Есть kami tidak dapat различные другие langsung бюрократические тонкости, membuat вопросы, которые нужно joint решать. stock А company пока ya, ты karena itu tidak находишься на такой tidak активной стадии masuk развития, akan тебе untuk нужна dikelola ya. быстрая такая, быстрая Ini работа, да, harus без segera всякой mendaftar бюрократии. И, daftar конечно, ООН подходит к этому pemegang вопросу saham. гораздо Ada проще, masalah hukum гораздо yang лучше. perlu diatasi juga. С другой стороны, мы привлекаем Dan инвестиции по всему selama Anda миру, и мы бы просто selama не смогли Anda это делать, если бы продавали ценные бумаги российской secara компании. aktif Нам приходилось бы berkembang, получать в каждой mungkin стране ya соответствующие saham лицензии, perusahaan saham и, saja как itu минимум menjadi lebih долго, mudah как untuk максимум просто dikelola. бы не смогли, скорее Kami всего, вести menarik полноценную investasi свою dari деятельность. seluruh Поэтому было принято negara, решение dan kami tidak сделать dapat melakukannya jika kami такую menjual форму, sekuritas которая имеет di Rusia ya, karena международное untuk setiap negara kami, толкование, bagi да, setiap для negara того, чтобы kami иметь perlu возможность работать во всех странах menerima crowdinvesting. lisensi ya. Oleh karena itu Crowdinvesting kami это mengambil есть такая keputusan форма, untuk когда продаются доли, membuat да, доли bentuk компаний, доли hukum проектов. И seperti мы itu такие yang доли начали bersifat продавать. internasional Но, ну и, кстати говоря, agar конечно, да, bisa доли, bekerja продаются доли компаний dengan всюду, crowd да, investing di semua но negara будет ya, интересно просто di Соволмаш, banyak правильно? negara, Поэтому yaitu ada Соволмаш saham задействовал dalam только proyek, 1% share dalam proyek, dan И kami тем самым mulai есть некое untuk обязательство menjual share-nya. передать эти 49% людям, Ini да? share perusahaan Конечно, в Solar ООО их не Group, передать. tapi Нельзя pasti 80 orang тысяч lebih человек tertarik dengan saham ввести в ООО. И Sovelmash. Oleh karena опять-таки, itu, поэтому возвращаемся к Solar Group акционерному обществу. memiliki На сегодняшний день 49% dari мы Sovelmash. уже Oleh karena практически itu, приблизились kami к mengambil решению keputusan untuk memberikan финансирования. Так что в 49%. самом скором времени мы Ini сможем наконец-таки приступить к этой ya процедуре. kepada О какой процедуре я itu, говорю? oleh В karena первую itu очередь о процедуре tidak mungkin реорганизации untuk langsung memberikannya компании kepada Соволмаш. 70.000 ya. Oleh karena itu kami Компания Соволмаш будет преобразовываться из segera ООО в akan акционерное mulai общество. И meluncurkan Solar Group prosedur получит ini. уже не 49%, Ini adalah prosedur ООО, reorganisasi а perusahaan получит 49% Sovelmash. акционерного Perusahaan общества в Sovelmash виде акций. akan Да? Все, Solar Group будет dari владельцем 49% perusahaan акций. При saham этом menjadi Solar Group, joint да, stock имеет company, обязательство perusahaan saham перед gabungan, dan Solar сколько у Group нас akan было menerima инвесторов, да, на момент завершения проекта? 70, akan да, 80 menerima тысяч, да, человек. Имеет обязательство 49% перед dalam людьми. bentuk Соответственно, Solar Group, как saham вот ya. изначально мы говорили, да, с самого начала, Solar Group предложение было в том, что berkewajiban люди получат долю в бизнесе, получат pada акции. investor, И теперь berkewajiban эти mungkin акции есть 70 у Solar 80 Group. ribu Точнее, orang он скоро nanti это произойдет. berkewajiban И kepada Solar orang Group itu. сможет эти акции уже Perusahaan передать Solar людям. Group, При этом 80 orang-orang akan тысяч человек. menerima saham Процедура не dalam такая уж и bisnis. простая. Jadi Мы saham консультировались ini с nanti различными akan dimiliki oleh юристами, Solar Group. Solar Group консультировались и dapat с самим memberikan регистратором, saham да, ini в kepada частности, мы говорили с orang-orang. регистратором ВТБ. 80 И, ribu например, Константин, да, Рожков, юрист, orang. даже корпоративный Prosedurnya законодатель, tidak на begitu наших mudah. конференциях Kami тоже sudah рассказывал, как membahas все едут, да, dengan регистратором, как pengacara, это dengan происходит. Ну, это penggawam, частный такой вопрос. dengan registrator, Но эта процедура dengan более чем Konstantin вероятна. Rojkov, Честно понимаем, penggawan как это korporat делать. Так kami. что будем вам всем Dia объяснять и sudah помогать mengambil в этом процессе. bagian dalam webinar kami, И тут menjawab sejumlah pertanyaan. появляется второе Tetapi предложение. prosedur ini Оказывается, да, sebenarnya sangat real, что sangat можно nyata, еще и не dapat получать свои акции, diimplementasikan. как мы до этого, Kami да, akan mendampingi Anda, kami akan оставить membantu свои Anda акции dalam в Solar Group untuk menjalankan на тот же prosedur условия, ini. как получил, Ada juga оставить, penawaran вы можете их lain, оставить у penawaran Solar nomor Group. 2. Вы же, в свою очередь, продолжите владеть долями. Вопрос, зачем вам это, Anda кому это mungkin tidak потребно и ingin что же ada вообще opsi выбрать, yang kedua yang да? sudah saya bilang, mungkin Anda tidak Обменять свои akan доли на menerima акции saham, Соволмаш tetapi или agar оставить tetap свои tersimpan di доли Solar Group, и tetapi Anda tetap сосредоточиться akan в Solar Group. Как memilikinya. вы делаете Jadi это сейчас? kenapa? Apa yang Есть целый diperlukan? набор
untuk kali itu apa opsi mana yang perlu saya pilih? Menukarkan saham share-nya menjadi saham Sovelmash atau tetap menjaganya menyimpan di Solar Group dan tetap bekerja sama dengan Solar Group seperti sekarang. Ada sejumlah besar perbedaan. Untuk menerima saham Sovelmash, Anda perlu itu sebenarnya agak perlu diperebutkan ya, ribet. Anda akan dibutuhkan menghabiskan waktu, mungkin fee, biaya tambahan, dan tidak setiap orang bersiap untuk menjalankannya. Sebenarnya tidak susah karena Anda dapat mempelajarinya di akun pribadi versi yang gampangnya. Jika Anda tidak datang secara pribadi, Anda dapat memberikan surat kuasa dan orang yang dipercaya itu juga dapat menjalankan prosedur ini untuk mengumpulkan dokumen dan kemudian menjalankan transaksi itu. Tetapi tidak setiap orang ingin melakukannya, mungkin mengeluarkan bayar fee tambahan. Dan mungkin orangnya tidak melihat untuk apa melakukannya. Tapi mungkin ada orang yang mengerti ketika Anda memiliki saham Sovelmash tanpa perantara, pasti ada kebaikannya dalam hal kenyamanan Anda sendiri, karena saham itu punya milik Anda sendiri seperti properti ini, kamar, ruang rumah Anda ya, itu adalah milik Anda, Anda tinggal di sana ya. Di sini sama, jika saham ini milik Anda maka benar-benar safe, maksudnya Anda bisa menerima dividen atas saham ini, Anda akan menerima dividennya di rekening bank Anda. Anda dapat menjalankan komunikasi dengan Sovelmash sebagai co-owner ya. Jadi di sini sebenarnya ya Anda dapat membaca, mempelajari informasi ini di internet. Ada opsi nomor 2 juga. Anda tidak perlu berbuat apa-apa. Tidak perlu membayar uang. Anda hanya perlu menyimpan saham ini di Solar Group. Mungkin tidak ada yang akan berubah. Mungkin Anda akan menandatangani perjanjian bahwa Anda mempercayai Solar Group, dan dengan menggunakan akun pribadi, Anda dapat melakukan hal yang sama. Bagi orang yang Anda juga dapat mengelolanya, tetapi lewat melalui Solar Group. Mungkin Anda dapat memberikan perintah, saya mau agar Solar Group-nya menjualnya saham ini kepada orang ini dengan harga yang ini, atau mungkin saya ingin saham saya diberikan kepada orang lain, atau saya ingin melakukan hal itu. Solar Group akan melakukan hal ini untuk Anda. Solar Group juga menguasai saham Anda, tetapi dia akan menerima dividen, dan kemudian dividen Anda akan didistribusi. Anda dapat menariknya sebagai ganjaran referensi. Opsi yang kedua ini cocok untuk siapa? Orang siapa? Bagi orang yang tidak mau ribet, males berurusan, maksudnya tidak ingin membayar fee tambahan, atau ini juga cocok untuk bagi investor yang kami tidak dapat menghubungi orang ini ya. Mereka tidak dapat dihubungi, oleh karena itu kami tidak dapat memberikan tanpa sebelum mereka hubungi kami. Oleh karena itu sebagiannya dapat dimiliki Solar Group, sebagiannya dapat menjadi milik sendiri tanpa perantara sebagai Solar Group. Jadi Anda dapat coba dua. Anda mungkin dalam beberapa waktu ke depannya, dalam waktu beberapa tahun Anda ingin mengubahnya. Itu tidak mesti Anda tidak bisa mengubah opsi ini.
Untuk internal exchange, orang-orangnya, jika Anda tetap menjaganya di Solar Group, maka Solar Group akan mempersiapkan penjualan kedua, penjualan kembali, penjualan internal, dan Anda akan memiliki opsi untuk berpartisipasi dalam penjualan internal. Ini adalah beberapa perbedaan yang ada. Prosedur ini, prosedur penerimaan saham, mungkin agak kompleks, apalagi untuk orang asing. Orang asing sebenarnya suka skema ini yang melibatkan perantara Solar Group. Di webinar, di grup, kami sudah membahas hal itu di webinar, di grup. Tetapi mungkin bagi investor Rusia itu akan menjadi lebih mudah karena tidak perlu mengirim dokumen notaris. Jadi bagi beberapa orang investor Rusia itu akan lebih mudah untuk menerima saham tanpa perantara, tanpa Solar Group. Yaitu tolong pelajari opsi mana yang cocok. Ini sekarang stage tahap pertama. Tahap nomor 1, kami membentuk, menyusun daftar yang sudah saya bilang 60, 70, sekitar 80 ribu pemegang saham. Jadi tolong berpartisipasi dalam prosedur commissioning sekarang. Ini sudah diaktifkan di akun pribadi. Setelah opsi ini terbuka, bagi Anda jangan sampai tunggu, langsung lakukannya. Mungkin itu tidak secepat, mungkin 1 tahun, tergantung dari aktivitas Anda, dari kecepatan Anda. Saya melihat beberapa pertanyaannya sudah berulang-ulang. Sudah saya jawab pertanyaan. Apakah saya bisa membagikan saham? Ya, sebagiannya bisa disimpan di Solar Group, sebagiannya bisa ditukarkan dengan Sovelmash. Сейчас у вас могут быть сомнения, как лучше сделать. Поэтому действительно вы можете сделать, например, 50/50. Ya, sebenarnya Anda dapat memilih. Почему? Да? Ну, потому что это проще однозначно для вас будет. А поменять на акции Sovelmash вы можете в любой момент. Ну, то есть... Iya, mungkin Anda bisa 50, 50. Это не значит, что вы никогда не сможете выбор свой изменить. Вот. Но в любом случае свой выбор вы сможете легко поменять, вот, двигая этот ползунок до момента, пока не начнется реорганизация. Поэтому не думайте тоже, что вы ya, jika Anda menyimpannya di Solar Group itu tidak apa-apa. Даже когда реорганизация пройдет, вы все равно сможете Saat, менять свой выбор. В общем, менять можно будет всегда. Ya, jadi jika Anda memilihnya sekarang, jangan sampai pikirkan bahwa ini untuk selamanya. Jika saat reorganisasinya sudah berjalan, ya Anda tetap melakukannya. Как будет происходить распределение дивидендов при личном владении акций без управляющей компании? Setelah manajemen pengelolaan, apakah sahamnya juga bisa diperoleh oleh saya? Ya bisa. Bagaimana dividennya akan dikirim di akun pribadi atau dengan perantara? Ada registrator, nanti Anda akan menerima saham atau orang yang Anda akan memberi kuasa kepada orang ini agar Anda tidak perlu pergi ke kantor, mungkin karena kantor registrar hanya mungkin ada di kota besar, mungkin tidak semua orang ingin pergi ke sana.
Oleh регистратор. karena Там itu, такая saat услуга сейчас тоже menandatangani есть. Когда вы perjanjian владеете ini, акциями Anda какого-либо dapat menulis акционерного общества, вы в личном кабинете регистратора, да, Anda dapat компании menulis можете участвовать в этих акциях, data вы rincian купите bank эти Anda. акции. Ну, примерно Anda как у нас, dapat кстати. mengelolanya di А, bank, di Там registrator будут saat банковские Anda реквизиты, на menguasai которые вы сможете получать data дивиденды. di registrator, Anda dapat melihat saham. Sama seperti di pihak kami. Вот много вопросов, да, спрашивают, что еще раз, да, Anda если juga вы kan ada выберете, memasukkan что rincian bank намерите dan оставить dividennya доли в akan Solar dikirim Group, ke sana, ke а потом rincian захотите bank yang все-таки akan эти доли поменять на ditampilkan di акции sana. и получить акции в личное владение, да, это можно будет сделать. Если вы сегодня выберете, что вы Ada оставляете все доли у Solar Group, sejumlah это не значит, что besar это на pertanyaan. всю жизнь. Это значит, что вы можете Jika Anda изменить membeli решение sahamnya через год, disimpan di через два, а Solar может Group через dulu месяц. dan kemudian ditukarkan, mengubah pikirannya ingin ditukarkan ke Solarmas, ya tidak apa-apa. Jika sekarang ingin По долям, оставленным в управлении, Solar Group menyimpan будет di следить Solar Solar Group Group, налоговым maka tidak агентом по apa-apa Anda дивидендам, dapat причитающимся mengubah pikiran инвесторам. Anda, menukarkan ke Solarmas Смотрите, misalnya dalam waktu налоговым 1 bulan, агентам 1 tahun atau 2 tahun. это хороший вопрос. На самом деле, может быть и так, и так. Скорее всего, налоговым Apakah агентом она Solar не будет, Group akan да. menjadi pajak, Скорее всего, она будет akan menjadi agen perpajakan? передавать инвесторам Ini pertanyaan yang прибыль bagus. до уплаты налогов. Karena dua Но на opsi самом yang деле есть dimungkinkan. возможность Kemungkinan сделать, besar и kami чтобы tidak akan bertindak sebagai agen выплачивались perpajakan дивиденды karena с очищенными, да, от налогов, то есть когда налоги уже выплачены. Как сделать? Ну, можно сделать ya и так, и kemungkinan так. besar То есть, в keuntungannya принципе, akan dilakukan зависит sebelum от того, membayar pajak. как будет удобно Tetapi ada инвесторам, juga да, как будет удобно самой opsi компании Solar untuk Group. Я membayar думаю, что мы dividen это bersih обсудим, и в setelah принципе решение membayar примем. pajak. Dua opsi yang dimungkinkan. Itu tergantung Наследников dari вносить после bagaimana повторной верификации или untuk после оформления investor, акций. bagaimana untuk perusahaan В Solar Group. Великобритании будет возможности доли на Kami себя akan оформить membahas через hal itu dan регистр, kemudian составить доли mengambil на управленцев keputusannya. Solar Group. Так. Ну, Nama вы warisannya наследников saya можете perlu внести в любой memasukkan момент, если я правильно понимаю ваш вопрос. Второе, вот тоже kapan очень di важно. UK, Смотрите, apakah bisa как memiliki перед тем, как sahamnya начать di UK акционирование, вы atau hanya действительно в lewat личном perantara кабинете Solar введите Group, ya Anda требования bisa о memasukkan верификации. nama Но еще waris раз обратите внимание, kapan saja. повторно проходить верификацию не нужно. Yang sangat Прежде penting чем, adalah давайте по порядку еще раз. sebelum Прежде mulai чем проходить prosedur акционирование, commissioning, вам нужно Anda подготовиться к akan melihat акционированию. Там есть 4 шага, что keperluan это в untuk себя включает. verifikasi. Первый шаг – это Anda прохождение tidak perlu верификации. melewati Второй prosedur шаг – verifikasi подтверждение berulang ya, подписания всех melakukannya sekali договоров. lagi. Потом подтвердить Untuk email, подтвердить menjalankan собственный prosedur В verifikasi, случае, Anda если perlu вы верификацию прошли, mempersiapkan вам не нужно проходить ее langkah повторно. nomor 1, Но система просит вас verifikasi, yang обязательно kedua, ознакомиться с теми данными, которые вы menandatangani указали при perjanjian, верификации. Просто проверить. Это делается по большому счету для того, kemudian чтобы вы не допустили ошибки. jika Anda telah Зайдите, посмотрите, melewati verifikasi, что там именно tidak было diperlukan lagi. написано вами, Tetapi да, на какие документы sistem вы mau делали верификацию, потому что memeriksa очень data yang многие, кстати, уже с dimasukkan кем я разговариваю, мне agar несколько человек tidak сказали, sampai tidak о, ada yang кстати, у меня salah. же действительно Tolong паспорт сменился, да, потому что, masuk ke dalam человек sistem, проходил верификацию там в 2017-2018 mempelajari году, dokumen. да, прошло там 6-7 лет, ну, конечно, документы могли измениться. Поэтому вы заходите, смотрите, какие Karena документы у вас orang-orang, запрашивают, паспорт, регистрация, beberapa всё orang прочее. sudah Если всё у memberitahu вас saya, так же, oh если ничего не maaf, поменялось, saya sudah просто говорите, mengubah окей, всё, pikiran у меня saya. так же. Если что-то Mungkin изменилось, да, проходите верификацию sudah повторно. 7 Ну, а tahun как yang еще? Вы же lewat. хотите получить акции Jadi на tolong себя, sampai masuk. а если там не ваши паспортные данные, ну как тогда? Jika semuanya Поэтому вы либо sama, datanya tetap перепроходите sama, верификацию, tolong либо hanya просто kasih говорите, centang да, bahwa ничего не semuanya изменилось. bagus. Jika ada yang Или berubah, же tolong проходите tolong верификацию, если у вас не было просто, memperbaiki, само собой. tolong Дальше второй memperbarui шаг в data процессе jika data договора, usang потом tidak подтвердите email relevan и lagi, сотовый tidak телефон. lagi relevan. Если вы подтверждали email и сотовый телефон менее 3 Atau месяцев назад, то эти шаги у вас уже автоматически будут выполнены. Потому что у нас там melewati личный кабинет запрашивает каждые 3 месяца, verifikasi jika спрашивает, у вас masih есть belum email, сотовый телефон. dilewati. Но если у вас ничего Kemudian не менялось, то menandatangani там semua все автоматично. Если perjanjian. менялся, то вам нужно, Jika Anda точнее, если вы не подтверждали memverifikasi email и nomor сотовый telepon, телефон в течение последних 3 месяцев, то попросите ya еще раз 2 раза misalnya подтвердить. nomor telepon Еще misalnya ya. раз обращу Jika ваше внимание, вот tidak berubah, email maka и secara сотовый телефон, otomatis который jika вы berubah указываете nomor при telepon, акционировании, jika Anda он belum membuktikannya,
nama email dan nomor эти telepon данные. dalam waktu 3 Почему просим bulan верифицировать? terakhir. Потому Dia что meminta мы будем связываться с agar вами, sekali используя эти lagi данные. melakukannya. Потому что наверняка будут вопросы, наверняка будут ошибки, наверняка Nomor будут еще telepon что-то, yang и нам нужна dimasukkan saat возможность быстро с вами menjalankan связаться. prosedur Поэтому commission. Kenapa указывайте kami все настоящее, meminta? проходите, это Karena важно. kami akan Второе. menghubungi Эти Anda данные тоже будут menggunakan использоваться для составления договоров. data Поэтому ini. Karena указывайте kemungkinan настоящий besar email, pasti ada потому что вот, например, kesalahan ya. даже при Pasti ada оформлении yang акции, там, salah. когда заполните анкету Itu акционера, penting. там тоже указывается email Yang kedua, заказчика. data ini juga Поэтому akan все это, digunakan untuk все это нужно, все это membuat делается, верифицировалось. perjanjian. Jadi tolong masukkan email yang benar, email yang valid ya. Karena email dan nomor HP itu juga dimasukkan. Semua data ini Когда memang планируется открытие diperlukan внутренней биржи? demi Смотрите, у нас kepentingan dan сегодняшняя kenyamanan Anda трансляция, juga. она посвящена в целом подведению некоторых итогов работы за квартал, первый квартал 2024 года. Kapan Но internal exchange такой akan основной темой у нас diharapkan сегодня akan стало акционирование. diluncurkan. Я думаю, Sebenarnya что на siaran одном из ini ближайших adalah untuk вебинаров meringkas положено, мы hasil уже pertama одной tahun из основных тем сделаем 2024. тему именно биржи. Так Tetapi что tujuannya ya mungkin все tema вопросы topik по бирже utama там adalah будут, prosedur также commissioning. покажем функционал и Saya все pikir остальное. dalam Вот. webinar А откроется она, ну, ответственно, тоже на сегодняшний день dalam после webinar завершения финансирования. yang akan datang, kami akan Почему mengkhususkan офшор webinar новая, terpisah новая mengenai компания? Ну, internal в принципе, exchange, ничего не mengenai изменилось, да, fungsi, с того mengenai момента, почему первая segala macam компания akan была в офшоре. dibahas di Вот. sana. Сегодня офшор до сих Itu пор akan dibuka помогает, setelah дает возможность pendanaannya максимально selesai. гибко Kenapa вести offshore-nya бизнес itu по всему миру, perusahaan yang да. baru? Офшор Kenapa это perusahaan неплохо, да. nomor Офшор satu itu di offshore? это не обязательно для того, Karena чтобы кто-то offshore itu скрыть, да, memberikan от кого-то что-то kesempatan утаить. untuk Офшор это в том числе secara и для fleksibel того, чтобы ты был menjalankan гибок, для того, bisnis di чтобы seluruh ты dunia. внес Offshore itu огромные lepas pantai финансовые itu ya. Itu tidak затраты buruk. на организацию Itu той или иной sebenarnya схемы, tidak не untuk платил menimbulkan sesuatu, налоги tetapi offshore juga выше, ну, той untuk самой, ну, той mencapai степени, которую ты fleksibilitas не хотел бы supaya tidak ada платить, да, beban потому что в некоторых keuangan yang странах signifikan налоги untuk на эту сумму menjalankan skema действуют 20, tertentu, ну, untuk tidak 30%. membayar И pajak вопрос, lebih зачем tinggi, отдавать 20-30% в lebih виде lebih налогов с tinggi supaya инвестиций, tidak ada ты еще даже не заработал, kelebihan да, это очень странно, но perpajakan. так работает. Kadang-kadang Вот, di beberapa поэтому, negara itu конечно, офшор, pajaknya он bisa sampai позволяет в 20-30% сегодняшних реалиях untuk aktivitas investasi. получить Dan вот этот untuk лицензий, apa который kami наличный, berikan да, investasi? Ya за dari достаточно 20-30% лояльные dari условия, investasi ini да, tidak поэтому именно офшор. mm, Ну, это одна из masuk множества akal. причин. Вот помните, раньше, когда проект только начинался, один из самых популярных вопросов, а почему офшор, да, и вот мы каждый раз отвечали. В принципе, ничего в Iya, этом mungkin untuk удивительного нет. menerima investasi dengan membayar uangnya loyal. Ya, ini adalah salah satu alasan. Salah satu pertanyaan yang paling populer saat kami menjalankan mulai menjalankan proyek itu kenapa kami memilih offshore-nya, dan itu sama sekali tidak Да, pertanyaan коллеги, ini tetap вопросов ditanya. нереальное количество, наверное, все не отвечу, но что-то это... Я сейчас их перезагрузил, их стало только больше в 2 раза. Banyak sekali jumlah pertanyaannya, banyak sekali. Mungkin saya tidak akan sempat Так, menjawab semua pertanyaan yang diajukan. Так, в каких валютах будут открыты счета для дивидендов в личном кабинете Solar Group? Ну, смотрите, в любом случае, да, Solar Group будет получать дивиденды, вероятнее всего, в рублях, да, потому что SolarMash находится
в российские dalam mata юрисдикции uang и, apa соответственно, itu прибыль akan будет получать в dibuka рублях, di да, ну или akun ну, pribadi прибыль бы Solar она не Group ya получала, она будет untuk конвертироваться dividennya. в Solar рубли. Group akan Соответственно, menerima Solar Group kemungkinan будет besar dividennya akan получать доллары diterima рубли, oleh Solar а Group затем уже сможет dalam это rubel конвертировать в доллары. Я думаю, что это будет востребовано. Почему? karena itu Потому что многие memang иностранные di инвесторы Rusia ya останутся dan за kemungkinan besar itu долларовой, ну, скажем, ну, akan им di необходимы доллары, да, dalam поэтому если будет rubel dan желание, kemudian скажем так, да, dikonversi ke dolar инвесторов karena будет получать ada деньги в juga долларах, да, на investor долларовый счет, asing, я думаю, мы это легко организуем. mereka perlu memiliki dolar. Ту часть долей, которую мы оставим в Jika управлении mereka Solar Group для ingin, продажи на внутренней dan бирже, можно kemungkinan будет besar вернуть mereka назад ingin себе, если не продастся на внутренней menerimanya бирже, да, dalam можно будет. bentuk dolar, ya kemungkinan besar itu akan Получение дивидендов dijalankan. будет излечаться для владеющих акциями лично или через Solar Group. Да, Евгений, конечно, будет отличаться. В принципе, я сегодня уже об этом говорил. Jika tidak Если вы dijual владеете di лично internal акциями, то, в exchange принципе, sahamnya, в apakah данном nanti случае у dapat вас вообще, получается, никаких mendapatkan взаимоотношений kembali? по Ya, Solar Group bisa. больше уже нет. Да, есть Sovelmash, Sovelmash Ya, акции, begini есть вы, tentu который ими saja владеет. ada Вы bedanya будете kan. получать акции на свой Jika расчетный Anda счет в банке. memiliki saham secara pribadi, Если же говорить maka про Solar Group, то у вас будут Anda tidak memiliki hubungan также dengan лично Solar кредитные Group. инвесторы, Anda как akan есть memiliki сегодня, hubungan и вы в этом dengan личном Sovelmash. кабинете Anda akan уже menerima будете получать sahamnya di свои деньги. rekening Anda То di есть bank. процедура, да, будет совершенно иная. Jika dengan kita bicara tentang Solar Group, Anda akan memiliki akun pribadi dengan akun pribadi investor dan Anda akan menerima uang. Prosedurnya sama, ya beda prosedurnya. Если Sovelmash преобразует все доли компании в акции, то логично, что она заплатит за это. То есть долей уже не будет. Тогда зачем платить еще раз за переоформление своих же долей? Смотрите, Sovelmash выпустит акции, и Jika эти акции Sovelmash получит Solar Group. mengkonversi То есть semua оно share выпускается menjadi не saham, взамен berarti долей, share-nya да, sudah не tidak то, ada. что Jadi доли kenapa куда-то beli sekali аккумулируются. lagi Просто Solar Group, untuk которая сегодня mengubah владеет bentuk кусочком ООО, share-nya? будет владеть кусочком Sovelmash акционерного общества. akan И затем за место этих акций, merilis которыми она владеет, saham dan sahamnya itu вы akan сможете, dikeluarkan, скажем, itu свои доли на акции tidak поменять. berarti share-nya tidak akan dibatalkan ya. Karena Solar Group akan juga menguasai sebagian dari perusahaan joint stock company, jadi Anda bisa menukarkan share-nya Так. menjadi saham. Сколько денег нужно выплатить за передачу в личное пользование в России? Ну, смотрите, там есть несколько статей расходов. Я уже сегодня говорил, что, в принципе, там нельзя сейчас, ну, не по всем позициям можно сказать точно. Ну, например, там, посмотрите, там вот у нас есть инструкция в личном Berapa uang кабинете, да, yang в разделе diperlukan untuk акционирования, там membayar поподробнее про это есть. То есть, atas например, kepemilikan pribadi di Rusia? вам нужно будет нотариально заверить документы, вам нужно будет отправить их, Misalnya, например, в Москву, да, к регистратору. То есть Anda это memiliki расходы. petunjuk Потом нужно будет открыть di akun счет у pribadi, регистратора и заплатить за саму процедуру. То есть Anda akan perlu memiliki сама dokumen процедура будет notaris, зависеть от terus того, mengirimkannya расценки ke регистратора. Moskow, terus nanti membuka rekening di registrator dan membayar fee, membayar Ну, а uang почта, untuk сколько semua. отправить почтой Jadi стоит prosedur ini нотариусу, akan примерно там tergantung, biaya ini 5-10 akan тысяч рублей. tergantung dari biaya registrator. Так, дайте возможность увеличить в последний раз. Доплатил в прошлом месяце, хотел взять в этом месяце. Kalau notaris, Сделайте. biaya notaris Ну, пока mungkin не 5, планируется. Пока не планируется 10 подобных ribu акций, поэтому если есть rubel. желание инвестировать, пока только вот новый пакет приобретать. Saya ingin mengikatkan upgrade-nya sekali lagi. Tolong menyalakannya tolong meluncurkan promo ini, memperpanjang promo ini bulan ini. Iya, jika Anda ingin sudah close-nya mungkin lebih baik А Solar Group потом membeli будет за paket yang управление baru моими акциями dan со мной kemudian деньги брать. А mengupgrade-nya. если захочу оформить на себя, цену заломят. Смотрите, Максим, если вы захотите... Да, конечно, Solar Group будет брать какую-то комиссию за подобное Kemudian, управление. Ну, например, apakah за Solar продажу Group акций, akan да, или же за mengenakan перечисление вам biaya дивидендов. Но untuk это будет Solar там Group? сколько-то
Ну, untuk это mengelola минимум saham десятки saya. процентов, естественно. Это будет Iya, pasti обычная Solar Group рыночная akan mengenakan цена за komisi такие услуги. atas При pengelola, этом, ну, если atas вы penjualan хотите получить свои saham, акции на себя, ну, atau здесь atas Solar Group же не pengiriman выставит вам собственную atas цену на pengiriman акции, да. Здесь уже dividen вообще за kepada эту Anda. процедуру Tetapi получения ini акций, то adalah есть процедуру pasar обмена harga долей pasar на rata-rata акции, untuk Solar Group вообще layanan себе ini. ничего Jika не Anda берет, ingin естественно, да. Все, menjadi что вы здесь платите, вы sahamnya, платите только государственным органам, menjadi ну, либо pemilik в sahamnya лице СЭК. sendiri tanpa Solar Group, maka Сама atas процедура prosedur такая, penerimaan saham справка untuk точная. menukarkan, Вот человек пишет, какие несколько десятков долларов, лапшу не надо вешать. Это, видимо, про то, что я сказал, что несколько menukarkannya. десятков Jadi долларов Solar Group tidak akan mengenakan за biaya справку atas. Di документов sini из Anda другой akan страны. membayar Ну, hanya untuk я не знаю, pemerintah сколько это saja, чего untuk стоит. Из каждой mengirim страны может стоить по-разному. А когда мы дойдем до этой процедуры, будет еще стоить еще и других денег. um, Ну, видимо, этот человек знает, сколько стоит atas справка pengiriman документов из каждой dokumen страны. dari Поэтому negara ну, lain, какие-то деньги точно, конечно, dari здесь setiap нужны. negara Вот, itu bisa поэтому beda. те, кто не захотят это делать, я сказал, что есть Saat kami будет mencapai prosedur возможность ini, оставить ya mungkin pasti ada Solar Group. uang yang akan dibutuhkan. Bagi orang yang ingin melakukannya mungkin nanti bisa juga agar Solar Group Так, akan то есть menjadi дивиденды будут perantara. выплачиваться либо через управляющую акциями Solar Group, либо на личные счета владельцев акций, если владеть ими напрямую. Размеры дивидендов в этих двух вариантах владения равные. Да, вы все правильно написали. Они будут, и Jadi они dividen akan относительно dibayar примерно равные. antara Solar Group atau di akun pribadi. Ну, за счет, помимо того, что Solar Group может Dividennya ya. взять, да, некоторую комиссию Dividennya за эту sama. услугу. Плюс, Ya, benar sekali. если вы, допустим, будете получать Itu akan доллары, kurang lebih будет sama. какая-то конвертация, возможно, там какие-то потери. Ну, это сейчас так, примерно, да, чтобы было понятно, Tetapi где Solar вообще Group что mungkin может akan mengenakan потеряться. biaya Но, juga еще раз, как atas говорю, это не jasa будет ini. там половина, либо еще что-то. Это будет какой-то небольшой процент за Jika ada konversi ke dolar, ya. Ну, про комиссию спрашивают, я про это уже сказал. Ya, mungkin itu hanya persen yang kecil untuk layanan ini. Kalau untuk komisi, ada pertanyaan mengenai komisi, sudah saya menjawabnya. Частичная, да, можно часть долей оставить у Solar Group, часть долей оставить обменять на акции, часть долей оставить у Solar Group. Так, дайте контакт техподдержки. Не могу зайти в Ya, личный sebagian кабинет. uangnya Пишет, не bisa дается disimpan di 30 Solar дней, давно Group, не sedangkan заходила. bagian yang lain juga dapat Марина, disimpan напишите, у нас поддержка прям ditukarkan. внизу окошко онлайн-чат. Вот. Поэтому... ну и вот вам пишут, да, Tolong есть в berikan, описании к этой трансляции есть tolong поддержка, menghubungi там support. можете спросить. Ya, tolong menghubungi support di online chat. Ada tabnya online chat. Ya, ada support di sana. Saya bisa jawabnya. Так. Так, еще вот я смотрю, есть вопрос по поводу того, что ну, там в марте зашла одна сумма, да, до Soulmash дошла другая сумма. Коллеги, так тоже к месяцу считать, конечно, не совсем правильно. Вы должны понимать, что невозможно, да, перевести деньги в Saya melihat Soulmash. ada juga Вы сегодня pertanyaannya mengenai проинвестировали, завтра di деньги bulan туда Maret не masuknya сумму. Это просто физически jumlah невозможно. tertentu, kemudian ke Поэтому сравнить Soulmash месяц к месяцу, masuknya jumlah yang beda. Mungkin itu tidak benar сколько в этом untuk месяце menghitung поступило, и в этом же месяце langsung должно per быть bulan выведено. ya. Ну, вы должны Hari ini понимать, Anda что суммы, berinvestasi, которые besok uangnya поступают, sudah dikirim особенно если они ke поступают Soulmash. Secara абсолютно fisik за, ini tidak это mungkin. может растягиваться недели, Jadi иногда mohon месяцы.
Jangan да, sampai потому что вы сами membandingkan видите, ya, есть такая ситуация, pada jumlah что ini, нельзя просто jumlah из yang одного банка masuk dan положить деньги, jumlah перевести в yang другой банк, вот, поэтому dikirim ya. приходится Itu искать различные kadang-kadang правильные bisa способы для того, memakan чтобы это waktu сделать. beberapa minggu atau Соответственно, bahkan beberapa bulan karena способы, конечно же, есть, situasinya beda kan. и, Tidak mungkin dari но satu bank, tidak быстро mungkin untuk далеко не mengirim всегда, к uang сожалению, dari satu получается. bank ke bank yang lain. Kami perlu mencari И opsi legal lain. стараемся, чтобы все это было как можно быстрее. Tetapi ya kita kita berusaha untuk melakukannya secepat mungkin, tetapi tidak selalu bisa juga. Kita berusaha agar dilakukannya juga secepat За акцией mungkin. нужно будет ехать в офис Solar Group. Смотрите, не в офис Solar Group, да, в офис к регистратору. Ну, например, если это будет ВТБ, к примеру, да, сейчас фантазирую, значит, нужно будет ехать в офис к ВТБ, регистратор. Либо вы сами приезжаете Untuk туда, menerima например, к примеру, sahamnya Anda либо perlu вы пишете pergi ke доверенность, kantor передаете Solar. эту доверенность. Tidak, bukan ke kantor Доверенное Solar Group, лицо tetapi делает это за ke вас. Да? Ну, как я ke сказал, конечно, Solar Group kantor registrator, такое misalnya доверенное лицо Bank предоставит, Rusia да, PTP будет ya, квалифицированный юрист этим atau заниматься, Anda datang либо sendiri atau Anda если у вас нет возможности или menerbitkan желания куда-то ехать, чтобы surat вы это kuasa не dan делали. orang yang diberi kuasa itu akan melakukannya. Solar Group pasti akan Вот тоже хороший вопрос, memberikan кстати, только вот увидел. Мне dan кажется, он будет yaitu достаточно частый, да? penggawam akan Если вы, melakukannya. смотрите, если вы сейчас платите рассрочку, вы можете проходить акционирование, да, эту процедуру, участвовать в ней. Ini adalah Вы можете pertanyaan yang распределять, bagus. какое количество акций вы хотите Saya оставить pikir ini akan в sering Solar Group, какое ditanya. количество акций хотите обменять на акции Subelmash. Jika Конечно, вы Anda сейчас membayar сможете распределить только в той cicilan доле, sekarang, Anda которую dapat вы уже по факту melewati оплатили. prosedur Если вы commissioning. платите рассрочку, у вас еще впереди Anda dapat вы получите, berapa оплатите и получите еще berapa yang ingin доверенность. dijaga di За сколько Solar вы их Group, получите, berapa yang эти ingin доли вы dijaga также сможете снова распределить. dikelola oleh Поэтому, Solar Group, berapa yang заходите ingin в процедуру dimiliki можно sendiri сразу, и ya. когда вы Jika Anda проходите, membayar все cicilan, документы, melunasi вы продолжаете cicilan, оплачивать Anda Solar juga Group, akan menerima ограничений нет. Дальше называете, share вы хотите tambahan, проходить saham акционирование, tambahan, там dan segera этот setelah баланс Anda доверия menerima sahamnya, Anda меняется, juga dapat да, и вы опять mendistribusinya переходите в segera эту setelah menerima. Также Anda dapat вы можете брать новые инвестиционные menjalankan пакеты при prosedurnya каких-либо проблемах. seketika, tidak ada И также batasan. просто, когда эти доли вы оплатите, заходите Jangan в акционирование sampai и lupa там masuk ke prosedur все эти commissioning доли dan mengubahnya jika memang diperlukan. распределять. Anda juga dapat Как открыть счет в российском банке иностранному инвестору, membeli недержателю РРС? saham yang baru ya, memperoleh saham Хороший yang вопрос. baru dan Сейчас сходу я, semua наверное, на него не отвечу. saham ini nanti Надо dapat смотреть, есть ли возможность открыть, например, по didistribusi. доверенности. Да, вот как в этом Bagaimana cara Сейчас вот я membuka знаю, что за рубежом rekening di Bank можно Rusia tanpa россиянину pergi ke отдать Rusia? Ini adalah pertanyaan yang bagus. Mungkin счет по saya доверенности. perlu mungkin bisa menggunakan surat kuasa. Kadang-kadang di Rusia, untuk orang Rusia sekarang adalah dimungkinkan menggunakan dengan memiliki surat kuasa untuk membuka rekening di luar negeri, di luar wilayah Rusia. Kadang-kadang dimungkinkan untuk orang Rusia, warga negara Rusia saat ini. Jadi perlu Илья, вот вы dipelajari опять informasi спрашиваете untuk про kasus свой Anda. вопрос, а я вам вот ответил. Вот вы не первый раз пишете вопрос, вот несколько раз, а ответ не слушаете. Я вам сказал то, что не совсем корректно сравнивать месяц к месяцу. Иногда деньги не получается Iya, прислать sudah saya menjawab сразу. pertanyaan Anda. Вот об этом я Ini достаточно bukan подробно untuk сказал pertama минут kali. 10 назад. Anda tidak mendengar Так, коллеги, ну jawaban что, dari saya. мы уже 2 часа с вами в эфире. Наверное, Sebenarnya можно tidak завершать. begitu Вопросов действительно очень tepat ya много. untuk membandingkan Очень satu много. bulan sama В принципе, uang yang masuk dan uang мне yang кажется, langsung на основные ditransfer. Sudah массы saya я bilang kali ответил. itu. Очень много повторяющихся Teman-teman, вопросов, sudah связанных kita с акционированием. berbicara И sudah я sekitar очень рад, 2 что вы jam активно ya, эту тему jumlah восприняли, pertanyaannya да, sangat что banyak вам sekali. интересно. Saya Я, в pikir принципе, не sejumlah удивляюсь, да. pertanyaannya Сейчас sudah это saya один из jawab. таких Ada banyak основных шагов pertanyaan жизни yang проекта, berulang-ulang который dan нам saya всем sangat станет senang жизненно Anda полезным. mengajukan pertanyaan terkait dengan Финансирование у commissioning. нас Itu близко berarti к topik ini завершению, sangat menarik и вы buat Anda можете dan видеть, tidak что heran juga untuk saya. помимо Karena ini adalah завершения строительства, помимо того, salah что satu мы будем langkah с вами знать, salah satu yang paling примерно, penting dalam когда
kehidupan Вот то, proyek. что Дмитрий Александрович говорил, про то, что сегодня Сергей Семенов Prosedur говорил, да, pendandaannya то мы sudah сами уже представляем, когда у нас ingin будет завершение berakhir, строительства, selesai, мы представляем, когда у нас сразу dan будет ввод selain предприятия в эксплуатацию, выпуск первой продукции. Конечно, все это говорит нам о том, что apa yang sudah до завершения dilakukan проекта осталось Dmitry совсем Alexandrovich немного. При этом участвовать вы в нем еще можете. Также saat мы начинаем ya gedungnya akan mulai те beroperasi, решения, dan ini которые yang sudah необходимо dibilang oleh сделать для Sergei того, Semenov чтобы itu все обязательства, в том числе membuktikan bahwa инвесторов. hanya akan И, sedikit конечно, waktu yang один из tersisanya untuk важнейших menyelesaikan шагов proyek, dan Anda это masih dapat выполнение berpartisipasi обязательств, mengikut которые serta изначально dalam были proyeknya. взяты. Это передача акций компании Anda masih «Тоталмаш» perlu mengambil всем beberapa инвесторам проекта, ya, да, тем людям, kami которые juga имеют perlu право инвестировать mengambil еще beberapa в инвестиции. tindakan untuk И я berkewajiban вас ya, еще раз berkewajiban pada поздравляю, investor. что помимо Ini всех adalah этих хороших новостей, pengiriman мы с saham вами Sovelmash kepada начинаем semua процесс investor proyek, акционирования bagi orang yang sudah предприятия. berinvestasi, yang Вводите akan личный кабинет, berinvestasi. вводите Dan карточку акционирования. В selamat, принципе, все ее могут уже selain получить. berita yang bagus ini, Используя эту yang процедуру, baik вы ini, сможете получить kami акции juga akan mulai prosedur commissioning предприятия juga. Sovelmash. Tolong Это masuk и ke есть akun да, pribadi такая dengan мечта, menggunakan я думаю, всех prosedur ini. инвесторов, которые к Anda проекту dapat menerima присоединялись, что saham вы не juga. только Ini помогли adalah salah satu состояться инновационному бизнесу, не mimpi только помогли состояться инновационной yang технологии, membantu но memfasilitasi теперь можете bisnis. рассчитывать на получение прибыли. Теперь это в том числе ваше. Ini Да? juga adalah И мы со своей keuntungan стороны, Anda. со стороны Solar Group, будем Kami очень dari pihak Solar способствовать, Group akan помогать вам sangat membantu в общем разобраться, memfasilitasi, не mempelajari до конца semua, ответы, в чем же все-таки разница в menerima, личном владении, либо в управлении menjawab группой, sekali еще lagi что-то apa делать, еще bedanya что-то. jika masih ada Если вы pertanyaan, факты, apa совершенно bedanya нормально. jika sahamnya Во dikelola всем oleh Solar разобраться. Group atau Мы dimiliki oleh Anda sendiri. будем помогать вам Kami juga получить akan акции, membantu если вам Anda это menerima необходимо. Ну и также saham jika memang ada будем рады, если diperlukan, вы dan kami juga оставите akan sangat свою senang долю в управлении, jika Anda примете akan участие в menimpang внутренней бирже. Я уверен, что saham Anda di сотрудничество Solar Solar Group di вас Solar не Group dan разочарует. ikut serta dalam internal exchange. Ну что, Saya друзья, я yakin думаю, Anda, что на kami сегодня Solar Group tidak akan можно mengecewakan наш эфир kalian. завершать. Saya pikir mungkin Я untuk еще saat раз ini kita хочу bisa selesai. вас поблагодарить Sekali за lagi такой terima kasih большой sekali онлайн, за lagi такое большое atas количество зрителей. 1200 jumlah человек в прямом penonton эфире. Это yang действительно begitu banyak, хороший результат 1.200 для lebih такого, orang. Itu adalah можно hasil сказать, yang sangat обычного bagus. да, Ini вебинара, adalah hasil yang luar который мы biasa проводим bagi на регулярной основе. webinar yang Может быть, тема reguler yang ini. интересная, да, Mungkin сегодня topik была ini про menarik акционирование, хотим рассказать. mengenai А может commissioning, быть, то, что atau последний mungkin вебинар у нас, по-моему, в марте, да, karena мы, по-моему, не проводили, то есть у нас был webinar пропуск. terakhir itu belum Ну, я diselenggarakan все pada равно bulan хочу Maret. сказать вам спасибо. Tetapi Спасибо вам большое за то, что teman-teman, вы terima продолжаете нас kasih. поддерживать, продолжаете Terima интересоваться kasih тем, atas что мы dukungan делаем. Ну, а мы Anda, будем дальше atas стараться и делать все, minat чтобы Anda. Kami akan не melakukan разочаровать segalanya yang вас mungkin и agar tidak продолжать mengecewakan хорошо ждать. kalian. Следующая наша трансляция будет Siaran примерно через месяц. berikutnya kami akan Я, diselenggarakan наверное, mungkin думаю, kurang что lebih сегодня уже ya конец dalam апреля. waktu Я 1 думаю, что, наверное, в bulan. первых числах Saya июня pikir мы di проведем awal еще bulan трансляцию, Juni на которой буду я, буду Сергей mungkin Семенов, dihadiri и oleh saya, представители oleh партнеров Sergei Solar Semenov, Group. mungkin oleh И мы уже perwakilan поговорим dan с mitra вами lain о dari том, Solar как Group, dan kami движется akan акционирование, ответим на membahas ваши tentang вопросы. perkembangan Ну и большое вам commissioning, спасибо. menjawab pertanyaan Большое kalian, спасибо, dan что terima вы kasih были banyak atas сегодня с нами. partisipasi Большое спасибо тем, кто kalian смотрел на hari YouTube. ini. Terima Большое kasih спасибо banyak тем, кто bagi смотрел в penonton di Zoom. YouTube, В Zoom, кстати, у нас baik тоже di был рекорд. YouTube Вот maupun di Zoom. в YouTube я Di видел, Zoom-nya было sebenarnya ada rekor 450 человек juga, нас смотрело. А вот то, что в 450 Zoom orang было 800, там di что-то там 700 человек, YouTube, dan di Zoom-nya я такого не bahkan видел. lebih Потому что я dari даже помню расширить. 700. У нас было 300 максимальная вместимость, да, Bahkan kami perlu мероприятия. Мы memperluasnya теперь karena знаем, что 300 человек yang в Zoom sebelumnya точно для 300 нас. orang itu Большое adalah вам спасибо. yang paling banyak. Terima kasih Ну banyak и teman-teman. поставьте лайк этой Tolong berikan трансляции. like untuk Пришлите, siaran пожалуйста, ini. эту Tolong трансляцию своим membagikan друзьям. siaran ini kepada Пришлите teman-teman запись, kerabat чтобы у нас было как kalian можно больше agar активности, чтобы как можно aktivitas больше kita людей naik, знало agar semakin banyak orang о ketahuan нас и о mengenai том, что мы делаем. kami, Большое mengenai всем спасибо и kegiatan kami. Terima до скорых kasih встреч. banyak dan sampai jumpa lagi.